К рациональным неравенствам мы будем относить все алгебраические нелинейные неравенства, а также дробно-рациональные неравенства. В рамках школьной программы рассматриваются два основных способа решения таких неравенств. Первый метод связан с эквивалентной заменой неравенства на совокупность систем неравенств. Второй метод – это метод интервалов. В данном разделе мы рассмотрим оба метода, хотя базовым и основным методом, которым мы будем в дальнейшем пользоваться, будет являться именно метод интервалов. Начнем с рассмотрения метода на эквивалентную замену совокупности систем. И рассмотрим этот метод для конкретных примеров. Нам требуется решить неравенство x минус 2 умноженное на x минус 7 строго меньше нуля. В данном случае мы имеем с вами произведение. Из арифметики мы знаем, что произведение будет отрицательным в двух случаях. Либо первый сомножитель положительный, второй отрицательный, либо наоборот, первый отрицательный, второй положительный. И записать эту логическую конструкцию мы можем в виде совокупности двух систем. В первой системе первое выражение x минус 2 строго больше нуля, а второе выражение x минус 7 строго меньше нуля. Дальше мы ставим знак совокупности, то есть объединения. А во второй системе мы рассматриваем другую ситуацию, когда x минус 2 меньше нуля, а x минус 7 больше нуля. Далее на числовой оси мы решаем первую систему. X строго больше 2 и x строго меньше 7. Мы находим пересечение. Это пересечение от 2 не включительно до 7 не включительно. Далее переходим к решению второй системы. X строго больше 7 и x строго меньше 2. Данная система не имеет пересечений, то есть x принадлежит пустому множеству. Ну а далее нам необходимо объединить результаты. И объединением будет интервал от 2 не включительно до 7 не включительно. Давайте расставим некоторые акценты. Во-первых, знак системы – это логическое «и», то есть одновременное выполнение двух условий. Знак совокупности или объединения – это логическое «или», то есть выполняется или условие в первой системе, или во второй. Каждая система представляет из себя стандартную систему линейных неравенств, решением которой является пересечение решений. А вот затем оба пересечения объединяют и записывают в качестве ответа. Вот еще один пример с противоположным знаком, то есть знаком строго больше нуля. Логика решения здесь следующая. Произведение будет положительным в следующих случаях. Если оба сомножителя положительные или оба сомножителя будут отрицательными. Логическое «или» означает объединение, а условие одновременной положительности или отрицательности – это логическое «и». То есть мы имеем совокупность систем. Первая система x минус 2 и x минус 7 строго больше нуля. Во второй системе оба выражения строго меньше нуля. И обе эти системы мы объединяем в одну совокупность. Далее, каждую систему мы решаем на числовой оси. В первом случае это пересечение от 7 не включительно до плюс бесконечности. Во втором случае это пересечение от минус бесконечности до 2 не включительно. Далее объединяем полученные интервалы и получаем ответ. От минус бесконечности до 2 не включительно и от 7 не включительно до плюс бесконечности. Рассмотренная методика решения, несмотря на свою логичность, не является оптимальной. Особенно в тех случаях, когда сомножителей будет больше, чем 2. Увеличение количества сомножителей приведет к увеличению количества неравенств в каждой системе, а также количество систем в совокупности. А это будет приводить к тому, что решение таких неравенств будет чрезвычайно громоздким. Однако стоит отметить, что в некоторых случаях мы все-таки будем прибегать к этой методике для решения некоторых видов неравенств. Ну и прежде чем мы перейдем к изучению алгоритма метода интервалов, давайте проанализируем в терминах числовых неравенств последнее неравенство. Давайте рассмотрим первую скобку x минус 2. На числовой оси мы обозначаем точку 2. Данная точка разделила числовую ось на два интервала. И мы можем определить с вами знак данного выражения в каждом из полученных интервалов. Например, справа от двойки мы можем выбрать число 3, подставить вместо x и увидеть, что 3 минус 2 это единица, то есть число положительное. Следовательно, справа от этой точки данное выражение положительно, а слева оно будет отрицательным. И убедиться в этом можно очень просто. Вам необходимо выбрать любое число в этом интервале, например 0. Подставив вместо x мы получаем минус 2, и это означает, что данное выражение на этом интервале отрицательно. Теперь давайте проанализируем вторую скобку. X минус 7. Нарисуем числовую ось ниже. Обозначим на ней точку 7. Далее рассмотрим два полученных интервала. Справа от точки 7 данное выражение является положительным, а слева от точки 7 оно отрицательно. Теперь мы можем подойти к рассмотрению следующим образом. Слева от точки 2 оба выражения являются отрицательными. В интервале от 2 до 7 первое выражение положительно, а второе отрицательно. И наконец справа от точки 7 оба выражения являются положительными. Таким образом, мы можем, не составляя совокупности систем, на числовой оси получить интервалы, в каждом из которых мы можем определить знак плюс или минус для всего неравенства.
Таким образом, в первом интервале, то есть от минус бесконечности до 2, произведение двух данных выражений будет положительным, равно как и в крайнем правом интервале, от 7 до плюс бесконечности. Так как оба выражения положительны, то их произведение также будет положительным. А вот в интервале от 2 до 7, так как выражения имели разные знаки, их произведение будет отрицательным. Таким образом, в зависимости от знака неравенства, мы можем определиться с тем, какие интервалы нас будут устраивать. Например, если у нас стоял знак строго больше нуля, то это означает, что нас будет интересовать интервалы от минус бесконечности до 2 не включительно и от 7 не включительно до плюс бесконечности. Если же знак неравенства строго меньше, то нас будет интересовать только интервал от 2 до 7. Как вы понимаете, данный анализ подталкивает нас к использованию метода интервалов, так как в данном случае нет необходимости решать совокупности систем, а достаточно просто проанализировав все на числовой оси, выписать в ответ. Однако некоторых абитуриентов данный анализ не убеждает в обоснованности использования метода интервалов для решения рациональных неравенств. В качестве обоснования метода интервалов можно использовать теорему математического анализа. В частности, о нуле непрерывной функции. Это первая часть теоремы Бальцана-Коши. Она утверждает, что если функция непрерывна на отрезке и на его концах принимает значения разных знаков, то внутри отрезка существует такая точка, в которой функция равна нулю. Как следствие, в интервалах, граничными точками которых являются либо нули функции, либо точки разрыва, функция будет иметь постоянный знак. Перейдем, собственно, к рассмотрению алгоритма метода интервалов. Итак, первый этап. Нам необходимо перенести все алгебраические выражения в одну сторону, например, влево, так, чтобы в другой стороне был 0. Второй этап. Если имеются алгебраические дроби, то нам необходимо привести их к общему знаменателю, ну а затем разложить все алгебраические выражения на множители. На третьем этапе мы находим нули всех сомножителей, то есть приравниваем нулю каждый сомножитель и находим значение перемены. Данное значение в дальнейшем мы будем называть нулем многочлена, так как при этом значении перемены многочлен обращается в ноль. При этом нули сомножителей в знаменателе называют точками разрыва. Четвертый этап. Располагаем нули и точки разрыва, если таковые есть, на числовой оси, разбивая ее тем самым на интервалы. При этом, если знак неравенства строгий, то все точки обозначаются незакрашенными. Если знак неравенства не строгий, то закрашивают только нули числителя, а точки разрыва не закрашивают. По сути, данное правило позволяет нам не рассматривать в дробно-рациональных неравенствах область допустимых значений, так как, исключив точки разрыва, мы учитываем данное ограничение. На пятом этапе мы определяем знак всего неравенства на каждом из полученных интервалов. А вот тут есть два различных подхода. Давайте рассмотрим оба. Первый достаточно просто формулируется, но сложно реализуется. Необходимо в каждом интервале выбирать некоторое число, по возможности целое, для простоты вычислений, подставлять вместо переменной в неравенство и определять его знак. Причем само числовое значение нас не интересует. Нас будет интересовать только знак, плюс или минус. Второй метод определения знаков более сложно формулируется, однако позволяет достаточно быстро и эффективно проставлять знаки в интервалах. Итак, первый шаг этого подхода. Мы определяем знак всего неравенства в крайнем правом интервале. Делаем это так же, как было описано ранее. Выбираем некоторое число в крайнем правом интервале, подставляем в неравенство и определяем его знак. Далее переходим ко второму шагу, а именно определение знаков в других интервалах. Итак, знак в следующем интервале либо меняется на противоположный. Это происходит в случае, если 0 или точка разрыва находится в скобке с нечетной степенью, либо не меняется, если скобка в четной степени. Ну и, наконец, шестое заключительное действие. Мы выписываем в ответ те интервалы, которые соответствуют знаку неравенства. То есть, если у нас знаки больше, больше или равно, то мы выпишем в ответ интервалы со знаком плюс. Если у нас знак неравенства строго меньше, меньше или равно, мы будем выписывать в ответ интервалы со знаком минус. Но при этом есть важное примечание. А именно, все закрашенные точки на числовой оси должны быть обязательно включены в ответ, даже если знаки вокруг этих точек не соответствуют знаку неравенства. Некоторые абитуриенты, когда знакомятся с этим алгоритмом, считают его очень сложным. Однако, попытавшись использовать данный метод несколько раз на практических примерах, понимают, что он чрезвычайно оптимален и эффективен. Теперь перейдем к практике использования данного метода. И начнем мы с самого популярного вида рациональных неравенств, а именно с квадратных неравенств. При решении квадратных неравенств вначале нам необходимо квадратный трехчлен раскладывать на множители. Коэффициенты данного трехчлена 1, минус 3, минус 4. Подставив данные числа в дискриминант, мы находим его значение. И это значение 25, то есть 5 в квадрате.
Далее мы находим корни квадратного трехчлена. Это 3 плюс минус 5 пополам. Первый корень будет равен 4, второй минус единица. Теперь перейдем к разложению квадратного трехчлена на множитель. Мы представим его в виде произведения двух скобок. Это х минус 4 и х плюс 1. Таким образом, наше неравенство приняло вид х минус 4 умноженное на х плюс 1 строго больше нуля. Как вы понимаете, корни квадратного трехчлена и являются нулями нашего неравенства. Поэтому разместим эти точки минус 1 и 4 на числовой оси. При этом, так как знак строгий, точки на числовой оси не закрашены. Наша ось разбилась на 3 интервала. Рассмотрим крайний правый интервал. Для того, чтобы определить знак неравенства в этом интервале, выберем здесь некоторую точку. Например, выберем число 100. Подставим вместо х в каждую из скобок. В первой скобке мы получим 96, во второй 101. Оба числа положительные, их произведение также будет положительным. Следовательно, знак в крайнем правом интервале будет плюс. Обе скобки нашего неравенства в первой степени, а единица это число нечетное. Это означает, что знаки в последующих интервалах будут чередоваться. То есть, если в крайнем правом интервале у нас знак плюс, то в следующем интервале знак должен поменяться и он станет знаком минус. Далее знак также меняется и становится опять плюсом. То есть знаки в интервалах плюс, минус, плюс. Мы имеем знак строго больше нуля. Это означает, что нам на числовой оси необходимы интервалы со знаком плюс. Выпишем эти интервалы в ответ. Таким образом получаем результат от минус бесконечности до минус единицы не включительно и от 4 не включительно до плюс бесконечности. Во втором примере мы имеем тот же самый квадратный трехчлен, только знак в данном случае поменялся на меньше или равно. Как и в предыдущем случае, разложение будет иметь вид х минус 4 умноженное на х плюс 1. При этом знак неравенства меньше либо равно нулю. Аналогично предыдущему примеру, мы размещаем точки минус 1 и 4 на числовой оси. Как вы понимаете, знаки неравенства в данном случае будут абсолютно такими же. Плюс, минус, плюс. В данном случае есть всего два небольших изменения по отношению к предыдущему примеру. Во-первых, точки на числовой оси будут закрашенными, так как знак был не строгий. Ну а второе важное изменение – это интервал, который мы выпишем в ответ. Так как у нас знак меньше, то мы выпишем в ответ интервал со знаком минус. В данном случае это интервал от минус единицы до 4. Таким образом, наш ответ от минус единицы включительно до 4 включительно. Далее мы рассмотрим 4 примера, у которых квадратный трехчлен будет абсолютно идентичным. А именно х квадрат минус 4х плюс 4. Можно, как и в предыдущих случаях, разложить на множители данное выражение через дискриминант. Однако, если вы более внимательно взглянете на этот пример, то увидите формулу сокращенного умножения. Квадрат разности. То есть речь идет о выражении х минус 2 в квадрате. Теперь мы можем найти 0 данного неравенства. Для этого достаточно х минус 2 приравнять нулю. Видно, что нулем данного неравенства является точка 2. Так как знак неравенства строгий, то точка на числовой оси будет не закрашена. Переходим к определению знака в крайнем правом интервале. Выбираем число 100, подставляем его в скобку. И вот тут важный момент. Дело в том, что неважно, каким будет числовое значение в скобках. Так как эта скобка возводится в квадрат, то результатом будет всегда положительное число. Если, конечно, мы не подставляем двойку. Таким образом, в крайнем правом интервале мы имеем знак плюс. Далее мы вспоминаем пункт номер 5 нашего метода. Если 0 или точка разрыва находится в скобках с четным показателем степени, то относительно этой точки знаки на числовой оси не меняются. То есть в левом интервале мы также поставим знак плюс. Остается выполнить только одно действие – выписать ответ. Знак у нас строго больше нуля, значит нас интересуют интервалы со знаком плюс. И ответ в данном случае следующий. От минус бесконечности до 2 не включительно, от 2 не включительно до плюс бесконечности. То есть нас устраивает любое число, кроме точки 2. Четвертый пример отличается от третьего тем, что мы поменяли знак строго больше на знак больше или равно. В данном случае разложение также представлено в виде скобки х минус 2 в квадрате. Однако на числовой оси точка 2 будет закрашенной, так как знак неравенства был не строгий. Знаки неравенства в интервалах такие же, то есть оба плюса в левом и в правом интервале. Нам необходимо выписать в ответ интервалы со знаком плюс. Формально мы получаем ответ от минус бесконечности до 2 включительно и от 2 включительно до плюс бесконечности. Но если точка 2 присутствует хотя бы в одном из интервалов, значит она является решением данного неравенства.
Поэтому логично записать, что нас интересуют все вещественные числа от минус бесконечности до плюс бесконечности. В некоторых случаях ответ так и записывают: от минус бесконечности до плюс бесконечности. Однако допустимо также написать, что x принадлежит r, то есть множеству вещественных чисел. В пятом примере мы меняем знак на меньше или равно. И после разложения наше неравенство выглядит следующим образом. Это x минус 2 в квадрате меньше или равно нулю. На числовой оси ставится точка 2, и эта точка закрашена, так как знак неравенства не строгий. Знаки неравенства в интервалах положительные, то есть слева и справа мы ставим знак плюс. Далее нам необходимо написать ответ. Так как знак у нас меньше, нам необходимы интервалы со знаком минус. Но на числовой оси нет интервалов со знаком минус. Но давайте вспомним важное замечание, которое было в методе интервалов. В ответ нужно выписывать не только интервалы, соответствующие знаку неравенства, но и все точки, которые закрашены на числовой оси. А в нашем случае есть закрашенная точка на числовой оси, и это точка 2. Следовательно, результатом в данном неравенстве является число 2. Объяснение результата весьма просто. На числовой оси нет таких чисел, при которых данное неравенство будет отрицательным. Однако знак меньше или равно означает, что нас интересуют не только числа, при которых неравенство отрицательное, но и числа, при которых данное неравенство будет равно нулю. И таким числом является число 2. Именно поэтому оно и является ответом в данном примере. Ну и наконец в шестом примере мы меняем знак неравенства на строго меньше нуля. Точка 2 на числовой оси не закрашена, знаки в интервалах положительные, и нам необходимо выписать в ответ интервалы со знаком минус, так как знак неравенства строго меньше нуля. На числовой оси таких интервалов у нас нет. Более того, точка 2 не закрашена и, следовательно, не удовлетворяет нашему условию. Поэтому данное неравенство не имеет корней. Мы можем записать в ответе, что x принадлежит пустому множеству. Рассмотрим еще две ситуации. В седьмом примере мы имеем квадратный трехчлен x квадрат минус 3x плюс 4. Коэффициенты этого трехчлена 1, минус 3 и 4. При нахождении дискриминанта мы получаем 9 минус 16 минус 7. То есть дискриминант оказался отрицательным. А это означает, что данный квадратный трехчлен не имеет разложения на множестве вещественных чисел. То есть мы не имеем вещественных корней, которые бы мы могли разместить на числовой оси. И вот тут очень важный и тонкий момент. Дело в том, что если бы мы решали уравнение, мы бы просто сказали, что данное уравнение не имеет вещественных корней. Но мы решаем с вами неравенство. Поэтому прежде чем дать ответ, нам необходимо определить, какой знак будет у неравенства на всей числовой оси. И поступить здесь можно достаточно просто. Выберем на числовой оси наиболее удобное число. Это число 0. Подставив его вместо х, мы видим, что квадратный трехчлен равен 4. А это число положительное. То есть данный квадратный трехчлен при любых вещественных значениях х принимает положительное значение. Знак нашего неравенства строго больше нуля. То есть нас интересуют плюсы на числовой оси. И как вы понимаете, нас устраивает любое вещественное число. Поэтому в ответе мы запишем, что x принадлежит r. Ну и наконец последний пример на квадратное неравенство. Мы имеем абсолютно такой же квадратный трехчлен, дискриминант которого отрицателен. Отличием является знак неравенства. Это знак меньше или равно нулю. Согласно этому знаку нам необходимы интервалы со знаком минус. Однако вся числовая ось является положительной. То есть мы не найдем таких вещественных чисел, при которых данный квадратный трехчлен будет отрицательным. Следовательно, в ответе мы пишем, что x принадлежит пустому множеству. Перейдем к рассмотрению алгебраических неравенств высших степеней. В данном случае у нас кубическое неравенство. Мы можем найти делители свободного члена. Это плюс-минус 1, плюс-минус 2, плюс-минус 3 и плюс-минус 6. Далее, как обычно, приступаем к поиску тривиального корня. Подставим вместо х единицу. Видим, что получили тождество. Это означает, что данный кубический многочлен будет делиться нацело на х минус 1. В результате деления получаем квадратный трехчлен х квадрат минус 5х плюс 6. Далее через дискриминант давайте разложим на множители данный квадратный трехчлен. Дискриминант будет равен единице, а корни будут определяться из выражения 5 плюс минус 1 поделенное на 2. То есть мы находим корни 2 и 3. Таким образом, исходное неравенство представляется в виде следующего произведения. Х минус 1, х минус 2 и х минус 3. И все это строго меньше нуля. Обозначаем на числовой оси три точки. Все три точки не закрашены, так как неравенство было строгим. Это точки 1, 2 и 3. Теперь нам необходимо определить знак в крайнем правом интервале. Если вы выберете число 100 и подставите его вместо х в каждую скобку, то мы получим, что каждая скобка будет положительной.
Следовательно, все неравенство на этом интервале имеет знак плюс. Так как все скобки в нечетных степенях, то все знаки в интервалах будут чередоваться. То есть первый знак справа плюс, затем минус, плюс, минус. Знак неравенства у нас меньше, значит нас интересуют интервалы со знаком минус. То есть в ответе мы записываем множество. От минус бесконечности до 1 не включительно и от 2 не включительно до 3 не включительно. Рассмотрим биквадратное неравенство. Как и в случае с уравнением, мы произведем замену. Х квадрат заменим на y. При этом оговоримся, что нас будет интересовать только неотрицательные значения y. Мы получаем квадратный трехчлен. Y квадрат минус 5y минус 6. Дискриминант в данном случае равен 49, это 7 в квадрате. И корни квадратного трехчлена это 6 и минус 1. При этом, так как нас интересуют только неотрицательные значения, производя обратную замену, мы получим выражение х квадрат минус 6. Представим шестерку как корень из 6 в квадрате и разложим разность квадратов. Получим две скобки. Х минус корень из 6 и х плюс корень из 6. Таким образом, на числовой оси мы будем иметь только две точки. Минус корень из 6 и корень из 6. Обе точки не закрашены, так как знак строгий. Так как скобки были только в нечетных степенях, то знаки, которые мы получаем в интервалах, это плюс, минус, плюс. У нас знак строго больше, значит нас интересуют интервалы с плюсом. Выписываем их в ответ. Следующее биквадратное неравенство. Мы также производим замену, получаем квадратный трехчлен y квадрат минус 10y плюс 9. Дискриминант в данном случае равен 64, это 8 в квадрате. Корни, которые мы в данном случае получаем, это 9 и 1. Оба корня нас устраивают, поэтому при обратной замене мы получаем две скобки в произведении. Это х квадрат минус 9 и х квадрат минус 1. В каждой скобке мы имеем разность квадратов. Разложив разность квадратов, мы получаем 4 скобки. Х минус 3, х плюс 3, х минус 1 и х плюс 1. При этом знак неравенства у нас был меньше или равно нулю. Так как знак не строгий, мы на числовой оси все точки закрасим. И это будут точки минус 3, минус 1, 1 и 3. Все скобки были в нечетных степенях, следовательно знаки будут чередоваться. И будут начинаться с плюса в крайнем правом интервале. Это плюс, минус, плюс, минус, плюс. Так как знак неравенства меньше, нас будет интересовать только интервалы со знаком минус. Поэтому ответ – это объединение двух интервалов. От минус 3 включительно до минус единицы включительно и от 1 включительно до 3 включительно. Рассмотрим еще одно неравенство. В данном случае у нас нет необходимости в разложении на множители. Все уже представлено в виде разложения на множители. Нам необходимо найти нули каждого из сомножителей. Для этого каждую скобку мы приравниваем нулю и находим соответствующие значения. Это 1, 2, минус 3, минус 4. Так как знак неравенства у нас не строгий, все точки на числовой оси мы закрасим. И вот теперь необходимо обратить внимание на степени каждой скобки. Первая скобка х минус 1 возводится в четную степень. И это означает, что вокруг единицы знаки не будут меняться. Обозначим эту точку специальным флажком. Аналогичная ситуация с х минус 2. То есть вокруг точки 2 знаки также не будут меняться. Также обозначим эту точку специальным флажком. Теперь выбираем число в крайнем правом интервале. Например, это число 100. Подставляем в наше неравенство и видим, что оно положительно. Теперь будем двигаться справа налево. Мы видим, что точка 2 – это точка, относительно которой знак не меняется. Значит, если в крайнем правом интервале был знак плюс, то в следующем интервале знак не поменяется и останется тоже плюсом. Точка 1 также помечена флажком, и это означает, что вокруг этой точки знаки должны быть одинаковыми. Так как с правой стороны мы уже поставили знак плюс, то следовательно и с левой стороны от этой точки мы тоже ставим знак плюс. Но вот относительно точек минус 4 и минус 3 знаки будут чередоваться. Следовательно, мы поставим знак минус и затем еще один плюс. Знак неравенства меньше либо равно нулю, то есть нас интересуют минусы. В данном случае мы имеем только один интервал со знаком минус. Это интервал от минус 4 включительно до минус 3 включительно. И теперь мы вспоминаем важное примечание. В ответ включаются все точки, которые закрашены на числовой оси. В данном случае у нас есть точки 1 и 2, которые не попали в ответ. Да, вокруг этих точек интервалы со знаком плюс, но сами точки являются решением нашего неравенства. Поэтому итоговый ответ будет записан следующим образом. Это интервал от минус 4 до минус 3 включительно. И в объединении в фигурных скобках мы записываем еще две точки. Точку 1 и точку 2. В данном примере мы начнем с того, что разложим на множители первую скобку. Сделать это можно двумя способами. Первый – через дискриминант, раскладывая квадратный трехчлен. Второй вариант – это увидеть формулу сокращенного умножения. Квадрат суммы. То есть в данном случае мы имеем скобку 3х плюс 2 в квадрате.
Теперь, приравняв каждую скобку к нулю, мы можем найти с вами нули данных сомножителей. Это точка минус 2/3 и точка 2. Обе точки не закрашены, так как знак неравенства строгий. Точка 2/3 находится в скобке, возведенной в квадрат, то есть скобка в четной степени. А это означает, что вокруг этой точки знаки не будут меняться. Обозначим эту точку специальным флажком. Теперь определяем знак в крайнем правом интервале. Выбираем число 100 и подставляем в неравенство. Видно, что оно имеет положительный знак. Следовательно, первый знак плюс. Далее, вокруг точки 2 знаки должны быть разными. Поэтому во втором интервале мы ставим знак минус. А вот так как вокруг точки минус 2/3 знаки должны сохраняться, то в третьем интервале мы поставим тоже знак минус. Знак неравенства у нас меньше, значит нас интересуют интервалы со знаком минус. И наш ответ от минус бесконечности до минус 2/3 не включительно, и от минус 2/3 не включительно, до 2 не включительно. В этом примере мы имеем с вами дробно-рациональное неравенство. Разложим квадратный трехчлен в числителе. Дискриминант в данном случае будет 49, это 7 в квадрате, и корни, которые мы найдем, это 1 и минус 6. Следовательно, данный трехчлен можно представить в виде двух скобок x плюс 6 и x минус 1. Мы имеем с вами 3 сомножителя, а следовательно 3 потенциальных нуля. Это единица, минус 6 и точка 4. При этом точку 4 принято называть точкой разрыва, так как она находится в знаменателе. А это означает, что точку 4 на числовой оси мы в любом случае не будем закрашивать. Так как знак у нас не строгий, то точки минус 6 и 1 мы закрашиваем на числовой оси. Все скобки в неравенстве в нечетных степенях, следовательно, знаки будут чередоваться. Определим знак в крайнем правом интервале. Возьмем, например, число 100. Подставив каждую скобку, мы увидим, что каждая скобка положительна. Следовательно, и все неравенство положительно на данном интервале. Далее чередуем знаки минус, плюс, минус. Знак неравенства меньше, значит нас интересуют интервалы со знаком минус. В ответе мы записываем интервал от минус бесконечности до минус 6 включительно и от единицы включительно до 4 не включительно. В данном неравенстве нет необходимости в разложении на множители. Все, что нам нужно сделать, это найти нули и точки разрыва. Для этого каждую скобку приравнивают нулю. То есть мы находим точки минус 3, минус 2, 2 и 4. Точки минус 2 и 4 являются точками разрыва, поэтому на числовой оси мы их не закрашиваем. А вот точку минус 3 и точку 2 мы закрашиваем, так как знак неравенства не строгий. Дальше расставим специальные флажки, которые будут показывать точки, относительно которых знак не будет меняться. И это точки, которые находятся в скобках с четной степенью. В данном случае речь будет идти о двух точках, о точке 2 и о точке 4. Выбрав в крайнем правом интервале число 100, мы видим, что наше неравенство положительно. Поэтому в крайнем правом интервале мы ставим знак плюс. Относительно точки 4 знак не должен меняться, поэтому в следующем интервале мы также ставим знак плюс. Относительно точки 2 знак неравенства также не должен меняться, поэтому мы по-прежнему ставим знак плюс. А вот далее стоят точки без флажков, и следовательно вокруг них знаки будут разными, поэтому следующий интервал со знаком минус, а затем со знаком плюс. Знак неравенства больше означает, что нам необходимо выписать интервалы со знаком плюс. И наш ответ представлен в следующем варианте. От минус бесконечности до минус 3 включительно. Далее от минус 2 не включительно до 2 включительно. От 2 включительно до 4 не включительно. И от 4 не включительно до плюс бесконечности. Обратите внимание, мы получили два интервала, в которых точка 2 включена. Это означает, что мы можем записать это в виде одного интервала. То есть от минус 2 не включительно до 4 не включительно. В данном неравенстве нам необходимо перенести x минус 3 в левую часть и привести полученное выражение к общему знаменателю, которым является многочлен x плюс 3. Далее приведем подобные в числители и получим алгебраическую дробь 9 поделенное на x плюс 3. В данном случае видно, что числитель не может обратиться в 0, потому что он равен конкретному числу, и это число 9. Поэтому нам достаточно найти точку разрыва. Для этого мы приравниваем x плюс 3 к нулю. И точкой разрыва является точка минус 3. Обозначаем ее на числовой оси. Далее определяем знак в крайнем правом интервале. Выбрав число 100, мы видим, что дробь будет положительной, значит проставляем знак плюс. В следующем интервале знак меняется, то есть ставим знак минус. Знак неравенства меньше, значит нас интересует интервал со знаком минус. То есть это интервал от минус бесконечности до минус 3 не включительно. Как и в предыдущем примере, мы перенесем все в левую часть и приведем к общему знаменателю. В данном случае общим знаменателем будет произведение x умноженное на скобку 1 минус x. Переведя подобное, мы получаем в числителе квадратный трехчлен, коэффициенты которого равны минус 1, 5 и минус 6.
Дискриминант в данном случае будет равен единице. А корни, которые мы получим, это 2 и 3. Так как перед х квадрат стоял знак минус, то при разложении мы получим знак минус перед произведением. То есть в числителе мы имеем следующее выражение. Это минус, скобка х минус 2 и скобка х минус 3. В знаменателе у нас х умноженное на скобку 1 минус х. Теперь мы можем приравнять каждый сомножитель нулю и определить нули и точки разрыва. Таким образом мы определяем 4 точки. Это 0, 1, 2 и 3. Все точки не закрашены, так как знак неравенства строгий. Теперь определим знак в крайнем правом интервале. Выбрав число 100, мы видим, что в числителе обе скобки положительные, однако знак минус впереди означает, что числитель будет отрицательным. Подставив число 100 в знаменатель, мы видим, что первый сомножитель положительный, а второй отрицательный. А это означает, что весь знаменатель будет тоже отрицательным. Но если мы делим отрицательное число на отрицательное, то результат будет положительным. Поэтому в крайнем правом интервале мы ставим знак плюс. Так как все нули и точки разрыва находились в скобках с нечетными степенями, то знаки будут чередоваться. То есть далее мы проставляем знаки минус, плюс, минус, плюс. Знак неравенства больше, значит нас интересуют интервалы со знаком плюс. То есть наш ответ от минус бесконечности до нуля, от единицы до 2 и от 3 до бесконечности. При этом все точки в круглых скобках, то есть не включены в ответ. Перейдем к рассмотрению одного из самых сложных видов уравнений. Речь пойдет об иррациональных уравнениях. Напомним, что мы решаем все уравнения на множестве вещественных чисел. А на множестве вещественных чисел однозначно задан только арифметический корень. А свойства арифметических корней мы с вами рассматривали в предыдущей лекции. Лекции, посвященные алгебраическим преобразованиям иррациональных выражений. В частности, нам необходимо помнить, что под корнем нечетной степени может находиться любое вещественное число, равно как и сам корень нечетной степени может быть равен любому вещественному числу. При этом под корнем четной степени должно быть неотрицательное число, и сам корень четной степени также должен быть равен неотрицательному числу. Как видно, мы получаем некоторые ограничения с корнями четной степени, и эти ограничения необходимо учитывать при решении иррациональных уравнений. Таким образом, перед тем, как мы начинаем решать иррациональные уравнения, нам необходимо найти область допустимых значений. И искаться она будет только в том случае, если у нас есть корни четной степени. При этом область допустимых значений будет зависеть от двух параметров. Под корнем четной степени должно находиться неотрицательное выражение, и сам корень четной степени должен быть равен выражению, которое не должно быть отрицательным. Нахождение области допустимых значений в иррациональных уравнениях играет чрезвычайно важную роль. Дело в том, что в процессе решения иррациональных уравнений мы будем использовать с вами нетождественные преобразования. А именно, мы вынуждены будем возводить обе части уравнений в четные степени. При этом важно помнить, что если процедуру нетождественных преобразований вы будете применять несколько раз, то каждый раз нужно будет уточнять область допустимых значений. Из уже сказанного можно сделать некоторые выводы. Понятно, что при наличии корней в уравнениях нам придется избавляться от них возведением в степень, совпадающую с показателем корня. Отсюда вытекает и основная методика решения иррациональных уравнений. Мы, как правило, уединяем корни и возводим обе части уравнения в степень, которая совпадает с показателем корня. Не всегда с первого раза удается избавиться от всех корней. В этом случае производят эту процедуру повторно. Теперь давайте разберем указанную методику на конкретных примерах. Нам необходимо решить уравнение. Корень из х плюс 5 равно 3. В данном случае корень уединен. Что значит уединен? Он находится в одиночестве с левой стороны. Прежде чем мы приступим, собственно, к самому решению, нам необходимо определить область допустимых значений. Мы имеем с вами квадратный корень, то есть корень четной степени. Мы видим, что данный корень равен положительному числу. И значит, первое условие, что корень четной степени равен неотрицательному числу, уже выполнено. Но необходимо выполнить еще одно условие. Под корнем четной степени должно находиться неотрицательное число. То есть х плюс 5 должно быть больше либо равно нулю. Отсюда мы находим область допустимых значений. И она от минус 5 включительно до плюс бесконечности. Теперь перейдем, собственно, к решению данного уравнения. Все, что нам нужно сделать, это возвести обе части уравнения в степень, совпадающую с показателем корня. Так как корень квадратный, то обе части уравнения возводятся в квадрат. Мы получаем, что х плюс 5 равно 9. И значит, корень нашего уравнения это 4. Далее мы проверяем, попадает ли наш корень в область допустимых значений. Область допустимых значений в нашем случае от минус 5 включительно до плюс бесконечности. И четверка попадает в эту область. Значит, 4 является решением данного уравнения.
В отличие от предыдущего примера, в этом случае в правой части мы имеем с вами алгебраическое выражение. И мы не можем однозначно сказать, какой знак оно будет приобретать, плюс или минус. Поэтому при поиске области допустимых значений нам необходимо составить систему, в которой первое неравенство – это 4х минус 7 больше либо равно нулю, а второе неравенство – х минус 3 больше либо равно нулю. То есть в данном случае мы с вами учитываем два важных условия. Выражение под корнем четной степени должно быть не отрицательным, и выражение, которому будет равен корень четной степени, также должно быть не отрицательным. Решением данной системы будет интервал от 3 включительно до плюс бесконечности. Теперь переходим, собственно, к решению самого неравенства. Нам необходимо возвести обе части в степень, совпадающую с показателем корня. В данном случае корень квадратный, поэтому обе части возводятся в квадрат. Мы получаем уравнение следующего вида. 4х минус 7, х квадрат минус 6х плюс 9. Перенесем все в правую часть и получим квадратное уравнение. Х квадрат минус 10х плюс 16. Дискриминант данного уравнения равен 36, это 6 в квадрате. Корни, которые мы находим, это 2 и 8. И теперь нам необходимо проверить, какие из этих корней попадают в область допустимых значений. Область допустимых значений у нас от 3 включительно до плюс бесконечности. И восьмерка принадлежит этому множеству. А вот двойка не попадает в это множество. И поэтому результатом, то есть ответом в данном задании, будет только число 8. В данном примере мы имеем с вами сумму двух корней, причем оба корня квадратных. В данном случае мы определим область допустимых значений следующим образом. Это будет система из двух неравенств. 2х минус 3 должно быть больше или равно нулю, и х плюс 2 должно быть больше либо равно нулю. Пересечением двух этих неравенств является область от 1,5 включительно до плюс бесконечности. Теперь уединим первый корень. Для этого второй корень перенесем в правую часть, поменяв перед ним знак. Далее возведем обе части уравнения в квадрат. При этом обратите внимание, при возведении в квадрат правой части мы имеем с вами формулу квадрат разности. То есть в левой части у нас х минус 3, а в правой части квадрат первого выражения это 9, минус удвоенное произведение, то есть минус 6 корней из х плюс 2, плюс квадрат второго выражения. Ну а квадрат от квадратного корня из х плюс 2 равен просто х плюс 2. Обратите внимание, у нас по-прежнему сохранился корень четной степени в уравнении. Значит, нам необходимо его уединить. Перенесем этот корень в левую часть. Все остальное перенесем в правую часть и приведем подобное. Мы получаем уравнение 6 корней из х плюс 2 равно 14 минус х. В данном случае выражение под корнем должно быть не отрицательным. И это мы уже учитывали, когда искали в начале ОДЗ. Но теперь мы получаем еще одно ограничение. Дело в том, что корень четной степени должен быть равен неотрицательному числу. А это означает, что 14 минус х должно быть больше либо равно нулю. Решая это неравенство, мы получаем дополнение к нашему ОДЗ. То есть теперь мы видим, что х должен быть меньше либо равен 14. Таким образом, наша окончательная область допустимых значений выглядит следующим образом. От 1,5 включительно до 14 включительно. Теперь мы возводим обе части нашего уравнения в квадрат и получаем уравнение вида 36, умноженное на скобку х плюс 2, а в правой части мы с вами получили квадрат разности. Это 196 минус 28х плюс х в квадрате. Перенесем все в одну сторону и получим квадратное уравнение. Х квадрат минус 64х плюс 124. Дискриминант в данном случае это 3600, то есть 60 в квадрате. В результате мы находим с вами два корня. Это число 2 и число 62. Ну и как вы понимаете, число 62 не попадает в область допустимых значений, так как у нас есть ограничение сверху. И нас устраивают только числа от 1,5 включительно до 14 включительно. При этом число 2 попадает в эту область допустимых значений. И следовательно, ответ в данном примере это 2. В данном случае мы имеем с вами произведение. При этом в первой скобке мы имеем разность квадратов. Давайте превратим ее также в произведение двух скобок х минус 5 и х плюс 5. Для решения такого уравнения достаточно каждый сомножитель приравнять к нулю. Но так как у нас присутствует корень четной степени, первое, что мы сделаем, это найдем область допустимых значений. В данном случае необходимо, чтобы подкоренное выражение было больше либо равно нулю. А это означает, что нас будет интересовать только числа в интервале от минус бесконечности до 4 включительно. Теперь, приравняв каждый сомножитель к нулю, мы можем найти корни данного уравнения. И это числа 5, минус 5, 3, 6 и 4.
Но в ответ мы запишем только те из этих чисел, которые будут попадать в область допустимых значений. А это числа минус 5, 3 и 4. Как вы понимаете, число 6 и 5 не входят в область допустимых значений и поэтому не могут являться решением данного уравнения. Следующий пример. В данном случае у нас два корня. Один корень нечетной степени, то есть корень пятой степени, но при этом внутри присутствует корень четной степени. Поэтому нам необходимо найти область допустимых значений. И она будет касаться только подкоренного выражения под квадратным корнем. То есть х плюс 13 должно быть больше либо равно нулю. А это означает, что наша область допустимых значений от минус 13 включительно до плюс бесконечности. Теперь мы уединим корень пятой степени. Для этого двойку перенесем в правую сторону. Возведем обе части уравнения в степень, совпадающую с показателем корня. Так как у нас внешний корень – это корень пятой степени, значит возводим обе части уравнения в пятую степень. Тогда мы получаем 25 плюс корень х плюс 13 и равно это 2 в пятой степени. Ну а 2 в пятой степени это число 32. Далее уединяем оставшийся корень. Получаем уравнение корень из х плюс 13 равно 7. Мы знаем с вами, что корень четной степени должен быть равен положительному числу. В данном случае мы имеем положительное число 7. Поэтому все условия соблюдены, и все, что необходимо сделать, это возвести еще раз обе части уравнения, но в данном случае в квадрат. Мы получаем, что х плюс 13 равно 49. Следовательно, наш результат х равно 36. Ну и число 36 попадает в область допустимых значений, следовательно, является решением нашего уравнения. В данном случае мы имеем уединенный корень, и нам необходимо составить область допустимых значений. Она будет состоять из двух неравенств. Первое. Подкоренное выражение должно быть больше либо равно нулю. И то, чему равен корень, а именно х минус 3, также должно быть неотрицательным, то есть больше либо равным нулю. При решении квадратного неравенства мы разложим выражение х квадрат минус х минус 2 на две скобки. Это х плюс 1 и х минус 2. На числовой оси мы обозначаем две закрашенные точки, минус 1 и точку 2. Знаки у нас чередуются, это знаки плюс, минус, плюс. Так как нас интересует интервалы со знаком плюс, в ответе мы запишем множество. От минус бесконечности до минус 1 включительно, от 2 включительно до плюс бесконечности. Второе неравенство системы – это неравенство, содержащее интервал. От 3 включительно до плюс бесконечности. Теперь нам необходимо найти пересечение двух этих интервалов. И пересечением является интервал от 3 включительно до плюс бесконечности. Теперь перейдем, собственно, к решению самого неравенства. Для этого нам необходимо возвести обе части уравнения в степень, совпадающую с показателем корня. Так как корень квадратный, то обе части уравнения мы возводим в квадрат. Далее уединим иксы в левой части, а числа перенесем вправо. Получаем выражение 5х равно 11. Поделим обе части уравнения на 5 и получим результат х равно 2,2. Видно, что данное число не попадает в область допустимых значений, так как нас интересуют потенциально только числа от 3 включительно до плюс бесконечности. И число 2 и 2 туда не попадает. А это означает, что данное уравнение не имеет решения. В данном случае нас просят найти сумму корней уравнения. Первое, с чего необходимо начать, это найти область допустимых значений. Но прежде чем мы к этому перейдем, давайте попробуем упростить подкоренные выражения. Дело в том, что под каждым из корней находится выражение, которое можно представить в виде полного квадрата. А именно, выражение под первым корнем мы можем записать как корень из х плюс 1 плюс 2, возведенное в квадрат. А вот выражение под вторым корнем мы можем записать как сумму корень из 9 минус х плюс 3, также возведенное в квадрат. Напомним, если мы имеем корень четной степени из числа, возведенную в эту же степень, то результатом будет модуль. То есть после преобразования мы получаем с вами следующее выражение. Модуль корень из х плюс 1 плюс 2 плюс модуль из корня 9 минус х плюс 3. И все это равно 9. Дело в том, что в модуле мы имеем сумму. Причем, так как корень четной степени число не отрицательное, то выражение под первым и под вторым модулем являются положительными. А следовательно, мы можем убрать знаки модуля. И тогда получим новое уравнение. Это корень из х плюс 1 плюс корень из 9 минус х и равно это все 4. Вот теперь нам необходимо найти область допустимых значений. Это х плюс 1 больше либо равно нулю и 9 минус х больше либо равно нулю. В результате пересечения мы находим интервал от минус единицы включительно до 9 включительно. Далее необходимо уединить один из корней и возвести обе части уравнения в квадрат, так как мы используем квадратные корни.
После возведения в квадрат у нас по-прежнему остается квадратный корень. Следовательно, нам необходимо еще раз его уединить. Мы получаем выражение 4 корня из 9 минус х равно 12 минус х. И вот тут важно еще раз уточнить область допустимых значений. Дело в том, что корень должен быть равен числу неотрицательному. А следовательно 12 минус х должно быть больше либо равно нулю. Это означает, что х должен быть меньше либо равен 12. Мы ищем с вами пересечение между тем ОДЗ, которое было ранее найдено, и тем дополнением, которое мы нашли сейчас. Видно, что первоначальная область допустимых значений не изменится. То есть нас по-прежнему будет интересовать интервал от минус единицы включительно до 9 включительно. Вот теперь мы можем осуществить еще одно возведение обеих частей равенства в квадрат. В результате получаем квадратное уравнение х квадрат минус 8х равно нулю. Данное уравнение имеет два корня х равное нулю и х равное 8. И оба этих числа нас устраивают, так как входят в область допустимых значений. Следовательно, наше уравнение имеет два корня 0 и 8. В данном случае у нас три корня, причем два из них с нечетными показателями, а один с четным. Поэтому для начала мы определимся со следующим, что выражение под корнем четной степени должно быть не отрицательно. То есть х квадрат минус 1 должно быть больше либо равно нулю. Х квадрат минус 1 мы можем представить в виде произведения двух скобок. Х минус 1 умноженное на х плюс 1. На числовой оси у нас будут две точки, минус 1 и 1. Знаки в интервалах плюс, минус, плюс. Так как нас интересуют положительные значения, то наша область допустимых значений от минус бесконечности до минус единицы включительно и от 1 включительно до плюс бесконечности. Теперь произведем следующее преобразование. Так как показатели корней кратны 3, давайте возведем обе части уравнения в куб. В левой части мы будем иметь с вами куб разности. В правой корень шестой степени просто возведется в куб. В этом случае в правой части корень шестой степени превратится в квадратный корень из х квадрат минус 1. А вот выражение в левой части представляет из себя сумму из четырех слагаемых. Это куб первого минус утроенное произведение квадрата первого на второе плюс утроенное произведение первого на квадрат второго и минус куб второго выражения. Теперь давайте обратим внимание на ту скобку, которую мы имеем. В этой скобке у нас записано кубический корень из х плюс 1 минус кубический корень из х минус 1. Мы можем воспользоваться тем, что в первоначальном уравнении данная разность была равна корню шестой степени. Что значит воспользоваться этим уравнением? Это означает, что мы можем заменить данную разность на корень шестой степени из х в квадрате минус 1. Произведя эту замену, мы можем корень кубический превратить в корень шестой степени. Для этого подкоренное выражение должно быть возведено в квадрат. В этом случае мы получаем корень шестой степени из х квадрат минус 1 в кубе. Показатель степени и показатель корня мы можем сократить, и тогда наше уравнение приобретает следующий вид. Это 3 корня из х квадрат минус 1 равно 2 минус корень квадратный из х квадрат минус 1. Корень квадратный из х квадрат минус 1 мы можем перенести вправо, далее поделить обе части на 2 и получаем простое рациональное уравнение. 2 корня квадратных из х квадрат минус 1 равно единице. Возведя обе части в квадрат, мы получаем квадратное уравнение 4х квадрат минус 5 равно нулю. Данное уравнение имеет два корня, плюс-минус корень из 5, поделенное пополам. В данном примере начинаем также с ОДЗ. У нас с вами корни четной степени, следовательно, подкоренные выражения должны быть больше либо равны нулю. В нашем случае это одно и то же выражение х. Следовательно, область допустимых значений – это множество от нуля включительно до плюс бесконечности. Далее, конечно, можно решать это уравнение, уединяя один из корней. Однако, если вы обратите внимание, то показатели корней кратны 2. Поэтому мы можем произвести с вами замену. То есть, корень четвертой степени из х мы можем заменить на y. При этом мы можем сразу оговориться. Так как речь идет о корне четной степени, то нас будет волновать только те y, которые будут неотрицательны. Теперь, давайте возведем данную замену в квадрат. И мы получим, что корень квадратный из х будет равен y в квадрате. Теперь подставим найденные значения и получим квадратное уравнение. y квадрат плюс y минус 12. Дискриминант данного уравнения равен 49, это 7 в квадрате. А корни этого уравнения 3 и минус 4. Ранее мы уже сказали, что нас будут интересовать только неотрицательные значения y. И минус 4 нас не интересует. Поэтому, осуществляя обратную замену, мы будем писать, что корень четвертой степени из х равен только 3.
Далее достаточно возвести обе части уравнения в четвертую степень, и тогда x будет равен 81. Область допустимых значений утверждает, что нас интересуют неотрицательные числа. Следовательно, 81 – это наш ответ. Ну и последний пример в данном разделе является неординарным. Как правило, рекомендуется уединять корни. Но в данном случае под корнями мы имеем сопряженные выражения, то есть абсолютно идентичные с измененным знаком. Как вы понимаете, выражения под первым и под вторым корнем являются сопряженными, потому что могут представлять из себя формулу разность квадратов. Обычно в таких случаях предлагается не уединять корни, а возводить сразу обе части в квадрат. Да, естественно, предварительно нам необходимо найти область допустимых значений. Для этого x плюс 11 должно быть больше либо равно нулю. И выражения x плюс корень из 11 и x минус корень из 11 также должны быть больше либо равны нулю. Мы пока еще не рассмотрели особенности решения иррациональных неравенств. Поэтому в данном случае мы просто напишем эквивалентную систему. А чуть позже разберемся, почему эта система имеет именно такой вид. То есть в данном случае нас интересует следующее выражение. X должно быть больше либо равно минус 11, x должно быть больше либо равно нулю, x квадрат минус x минус 11 также должно быть больше либо равно нулю. И в результате пересечения мы находим с вами область допустимых значений. Она от единицы плюс корень из 45 пополам включительно до плюс бесконечности. Теперь перейдем, собственно, к решению самого уравнения. Возведем обе части в квадрат. При этом в левой части мы имеем с вами формулу квадрат суммы. А это квадрат первого плюс квадрат второго плюс удвоенное произведение. Видно, что при приведении подобных корень из x плюс 11 сокращается. А произведение двух больших корней дает нам под корнем разность квадратов, которая будет записана следующим образом. Это x квадрат минус x минус 11. Далее мы переносим 2x в правую часть. Можем поделить обе части на 2 и получим уравнение. Корень квадратный из x квадрат минус x минус 11 равно 8 минус x. И вот тут нам необходимо уточнить область допустимых значений. Нам необходимо, чтобы выражение в правой части было не отрицательным. То есть 8 минус x должно быть больше либо равно нулю. А это означает, что x должен быть меньше либо равен 8. Таким образом, область допустимых значений откорректирована. Теперь мы возводим обе части уравнения в квадрат, приводим подобные и получаем, что 15х равно 75. Поделим обе части уравнения на 15 и находим значение х равное 5. Видно, что данное число попадает в область допустимых значений, следовательно является решением нашего уравнения. В основе решения иррациональных неравенств лежит та же самая концепция, а именно речь будет идти об особенностях арифметических корней. То есть под корнем четной степени не может быть отрицательного числа, и сам корень четной степени не может быть равен отрицательному числу. Формально мы можем обобщить эти идеи всего в двух схемах решения иррациональных неравенств. Эти схемы зависят от знаков неравенств, а именно от знаков больше или меньше. Итак, первая схема. Эта схема работает для знаков больше и больше или равно. Как вы видите, мы получаем с вами совокупность двух систем. То есть в этой схеме мы рассматриваем с вами два варианта. Первый. Выражение в правой части неравенства является неотрицательным. Второй. Выражение в правой части неравенства является отрицательным. Итак, если выражение в правой части не отрицательное, то выражение под корнем также должно быть неотрицательным. А далее необходимо просто возвести обе части неравенства в квадрат и получить еще одно алгебраическое неравенство. Решением в данном случае будет пересечение трех полученных неравенств. Иначе, то есть если выражение в правой части неравенства отрицательное, тогда корень четной степени всегда больше него в области допустимых значений. Поэтому при отрицательной правой части достаточно, чтобы выражение под корнем четной степени было просто неотрицательным. В итоге решение двух систем объединяют и получают итоговый ответ. Сразу отметим, что если в правой части у нас конкретное число, то мы будем из двух данных вариантов выбирать какой-то один. Вторая схема для знаков меньше и меньше или равно. Данная схема представлена в виде одной системы. Если выражение в правой части неравенства отрицательно, то решения у такого неравенства на множестве вещественных чисел нет, так как арифметический корень четной степени не может быть отрицательным. Поэтому мы рассматриваем только ситуацию, когда выражение в правой части положительное. При этом, если знак неравенства не строгий, то выражение в правой части может быть больше или равно нулю. Подкоренное выражение должно быть не отрицательным. А затем мы возводим обе части неравенства в квадрат и, решив полученную систему из алгебраических неравенств, находим пересечение между множествами всех их решений. Выписываем в ответ полученное пересечение.
Рассмотрим обе эти схемы в конкретных примерах. Причем начнем с неравенств, в которых правая часть будет представлена в виде числа. В данном случае мы имеем неравенство. Квадратный корень из x минус 3 строго больше 4. То есть в данном случае в правой части у нас положительное число. Так как число в правой части положительное, то достаточно возвести обе части неравенства в квадрат и решить полученное неравенство. Очень часто школьники пытаются добавить еще одно неравенство, в котором подкоренное выражение будет неотрицательным, и решать это как систему. Такой подход нельзя назвать ошибочным, ибо результат будет тоже верным. Но использование лишнего неравенства показывает, что вы не до конца понимаете смысл решения. Дело в том, что если подкоренное выражение больше какого-то положительного числа, то оно автоматически будет больше нуля. Поэтому достаточно просто решить неравенство. X минус 3 строго больше 16. В данном случае мы получаем, что x строго больше 19. На числовой оси мы обозначаем множество от 19 не включительно до плюс бесконечности, и это множество выписываем в ответ. Во втором неравенстве, так как число в правой части отрицательное, то корень четной степени всегда будет больше этого отрицательного числа, в силу того, что корень четной степени не отрицательное число. Поэтому достаточно найти область допустимых значений. То есть мы будем решать с вами взамен системы всего одно неравенство. Это неравенство 2х минус 8 больше либо равно нулю. Получаем, что x больше либо равен 4. На числовой оси эта точка закрашивается, и в ответ выписывается множество от 4 включительно до плюс бесконечности. Теперь рассмотрим неравенство, которое подпадает под вторую схему решения. Нам необходимо решить неравенство, где квадратный корень меньше либо равен отрицательного числа. Так как число в правой части отрицательно, а корень четной степени не отрицательное число, то данное неравенство не имеет решения на множестве вещественных чисел. В четвертом неравенстве мы имеем с вами с правой стороны положительное число. В данном случае мы будем решать это в виде системы, в которой подкоренное выражение должно быть не отрицательным, а в качестве второго неравенства возведем обе части исходного в квадрат. Таким образом мы имеем систему 2х плюс 6 строго меньше 16 и 2х плюс 6 больше либо равно нулю. После преобразования получаем х строго меньше 5 и х больше либо равно минус 3. Обозначаем точки минус 3 и 5 на числовой оси. Точка минус 3 закрашивается, так как знак неравенства не строгий. Точка 5 не закрашивается, так как знак строгий. Далее определяем пересечение этих неравенств. В ответ выписываем множество от минус 3 включительно до 5 не включительно. Перейдем к рассмотрению неравенств, в правой части которых находится алгебраическое выражение. Нам необходимо решить неравенство корень квадратный из 3х минус 7 строго больше 2х минус 4. Это неравенство представляет из себя классический пример первой схемы. То есть мы получаем с вами объединение систем. В первой системе мы рассматриваем ситуацию, когда правая часть не отрицательна. То есть 2х минус 4 больше либо равно нулю. В этом случае необходимо, чтобы подкоренное выражение также было больше либо равно нулю, и дополняет эту систему исходное неравенство, возведенное в квадрат. Во второй системе мы рассматриваем ситуацию, когда выражение в правой части отрицательно. В этом случае достаточно, чтобы подкоренное выражение было не отрицательным. В первой системе мы имеем два линейных неравенства и одно квадратное неравенство. Для начала решим квадратное неравенство. Коэффициенты его 4, минус 19 и 23. Мы находим дискриминант, и этот дискриминант отрицательный. Это число минус 7. Мы не можем обозначить на числовой оси нулей данного многочлена, но можем определить знак всей числовой оси. Выбирая 0 на числовой оси, подставляем его в неравенство и видим, что оно имеет знак плюс. Это означает, что при любых значениях x данное неравенство всегда положительно. А знак нашего неравенства строго меньше, то есть нам нужны отрицательные числа. Следовательно, данное неравенство не имеет решения. Но если хотя бы одно неравенство не имеет решения, то и вся система также не имеет решения. Поэтому в данном случае решением данного неравенства будет вторая система, в которой x строго меньше 2, и при этом одновременно x должен быть больше либо равен 2,1. Обозначим эти точки на числовой оси. При этом точка 2 будет не закрашенной, а точка 2,1 закрашенной. Обозначаем множество решений каждого неравенства и пытаемся найти пересечение. Видно, что пересечений в данном случае нет. Следовательно, и вторая система также не имеет решений. Таким образом, мы получаем ответ, что данное неравенство не имеет решений. В этом примере мы имеем классический пример второй схемы. Нам достаточно решить одну систему, состоящую из трех неравенств.
При этом правая часть должна быть строго больше нуля, подкоренное выражение должно быть больше либо равно нулю, а затем нам необходимо просто возвести в квадрат исходное неравенство. В данном случае мы получаем с вами одно линейное неравенство, x строго меньше 4, и два квадратных неравенства. Решим каждое из них. В первом неравенстве мы можем вынести минус x за скобку, а в скобках останется x минус 3. Обозначим на числовой оси две точки. Обе точки будут закрашены. Это точка 0 и точка 3. Выберем в крайнем правом интервале число, например 100, и подставим в исходное неравенство. Видно, что оно становится отрицательным, то есть знак в крайнем правом интервале минус. Далее знаки чередуются, то есть плюс, минус. Знак нашего неравенства больше либо равно, следовательно нам нужны плюсы. И результатом будет интервал от 0 включительно до 3 включительно. Перейдем к решению еще одного квадратного неравенства. Коэффициент у него минус 2, плюс 11, минус 16. При определении дискриминанта мы понимаем, что он отрицательный. Это означает, что вся числовая ось будет иметь знак или плюс, или минус. Для определения знака возьмем точку 0, подставим вместо x и видим, что получили ответ минус 16. То есть вся числовая ось отрицательная. Знак неравенства строго меньше. Следовательно, нас устраивает полностью вся числовая ось. То есть решением является x принадлежит r. Ну и теперь нам необходимо найти пересечение всех трех неравенств. И на числовой оси это интервал от 0 включительно до 3 включительно. В данном случае мы в обоих частях уравнения имеем корни четной степени, которые являются неотрицательными числами. Следовательно, для решения нам необходимо, чтобы, во-первых, оба подкоренных выражения были неотрицательными, а далее возводим обе части неравенства в квадрат и решаем полученную систему из трех неравенств. Уединяем иксы в левой части, числа в правой. Теперь нам необходимо обозначить на числовой оси три точки. Точку минус 3,1 мы обозначаем закрашенной, точку минус 1 не закрашенной, так как знак здесь строгий, и точку 6 закрашиваем. Далее указываем соответствующие интервалы и ищем множество, на котором мы имеем пересечение всех трех неравенств. В данном случае это пересечение от минус единицы не включительно до 6 включительно. В данном случае мы имеем произведение. При этом корень четной степени – это число неотрицательное. А так как знак неравенства больше либо равен нулю, то это означает, что больше либо равным нулю должна быть скобка, находящаяся в произведении. Но при этом, чтобы неравенство имело смысл, необходимо, чтобы под корнем находилось неотрицательное выражение. Таким образом, мы получаем с вами два неравенства, которые будут находиться в системе. Это x плюс 3 больше либо равно нулю и x квадрат минус x минус 2 больше либо равное нулю. Квадратный трехчлен мы можем разложить с вами через дискриминант на множители. Получим две скобки x плюс 1 и x минус 2. Теперь решим данное неравенство. Обозначаем на числовой оси закрашенные точки минус 1 и 2. Знаки неравенства в интервалах плюс, минус, плюс. И так как знак неравенства больше, нас интересует интервал от минус бесконечности до минус 1 включительно, от 2 включительно до плюс бесконечности. И теперь необходимо найти пересечение с первым неравенством, в котором x больше либо равен минус 3. И тогда ответ – это интервал от минус 3 включительно до минус 1 включительно и от 2 включительно до плюс бесконечности. В данном случае мы имеем дробное иррациональное неравенство. Нам необходимо перенести единицу из правой части неравенства в левую и привести все к общему знаменателю. В итоге мы получаем дробь, которая должна быть строго меньше нуля. Возможно, это в двух случаях. Либо числитель меньше нуля, знаменатель больше нуля. Либо наоборот, числитель больше нуля, а знаменатель меньше нуля. Эту логическую цепочку мы можем отразить в виде совокупности двух систем. В первой системе корень из x плюс 5 должен быть строго больше 1 минус x. При этом знаменатель 1 минус x должно быть меньше нуля, то есть x строго больше единицы. Во втором неравенстве корень из x плюс 5 должен быть строго меньше единицы минус x, в то время как 1 минус x должно быть больше нуля, то есть x строго меньше единицы. Теперь нам необходимо решить иррациональные неравенства, которые находятся в системе. Но при этом нам нужно обратить внимание на то, какое значение x мы уже имеем. В первой системе x строго больше единицы. А это означает, что выражение 1 минус x будет отрицательным. А корень это число не отрицательное. Следовательно, корень будет всегда больше отрицательного числа. И все, что нам необходимо сделать, это написать, что x плюс 5 должно быть больше либо равно нулю. То есть x должен быть больше либо равен минус 5. Пересечение в этой системе от единицы не включительно до плюс бесконечности.
Теперь рассмотрим иррациональное неравенство, находящееся во второй системе. Так как x строго меньше единицы, то выражение справа является положительным. То есть данное неравенство будет иметь решение. Мы должны учесть область допустимых значений в виде выражения x плюс 5 должно быть больше либо равно нулю, а далее необходимо возвести обе части исходного неравенства в квадрат. После возведения в квадрат мы получаем с вами квадратное неравенство. X квадрат минус 3x минус 4 больше нуля. Данное неравенство раскладывается в две скобки x плюс 1 и x минус 4. На числовой оси обозначаем две точки, обе точки не закрашенные. Знаки у нас чередуются, это плюс, минус, плюс. Так как знак неравенства строго больше нуля, нас интересуют интервалы от минус бесконечности до минус 1 не включительно и от 4 не включительно до плюс бесконечности. При этом во второй системе у нас есть с вами два ограничения. С одной стороны x должен быть больше либо равен минус 5, с другой стороны x должен быть строго меньше единицы. И пересечение, которое мы здесь получаем, от минус 5 включительно до минус единицы не включительно. Таким образом, нам необходимо найти объединение двух решений систем. И результирующий ответ от минус 5 включительно до минус единицы не включительно и от единицы не включительно до плюс бесконечности. В данном разделе мы будем рассматривать с вами уравнения, содержащие модуль. Модуль от любого ненулевого выражения является числом положительным. Например, если модуль x равен 5, то под модулем может находиться либо число 5, либо число минус 5. Поэтому в процессе решения уравнений, содержащих знак модуля, необходимо рассматривать два варианта. В одном случае мы рассматриваем подмодульное выражение со знаком минус, в другом случае подмодульное выражение со знаком плюс. При этом при наличии одного модуля в уравнении наиболее оптимально использовать следующую методику. Мы уединяем модуль, а затем возводим обе части уравнения в квадрат. При этом важно помнить, что модуль не может быть равен отрицательному числу. У нас есть уравнение. Модуль из x плюс 2 равен 6. Мы можем сразу возвести обе части в квадрат. Тогда в левой части мы получаем x квадрат плюс 4x плюс 4, а в правой 36. Переносим 36 в левую часть и получаем квадратное уравнение. X квадрат плюс 4x минус 32. Данное уравнение имеет два решения, 4 и минус 8. Оба решения являются корректными, и мы можем это проверить. Если подставим вместо x 4, то получим модуль от 6 равен 6. И это справедливое равенство. Если вместо x подставим минус 8, получим под модулем минус 6 и равно это 6. И данное выражение также является справедливым. Рассмотрим еще один пример. 3x минус модуль x плюс 2 равно 6. В данном случае мы можем уединить модуль. Тогда уравнение примет следующий вид. Это 3x минус 6 равно модуль x плюс 2. Если мы возведем обе части в квадрат, то получим квадратное уравнение. 8x квадрат минус 40x плюс 32. Мы можем поделить все уравнение на 8 и получим более простую форму. X квадрат минус 5x плюс 4. Данное уравнение имеет два корня. Единица и 4. Давайте проверим эти корни подстановкой. Если в исходное уравнение подставить единицу, то мы получим с левой стороны 0, а с правой 6. То есть равенство несправедливо. При этом, если мы подставим с вами четверку, то в левой части мы получаем 6. И равенство становится справедливым. В чем же здесь проблема? Ответ следующий. Дело в том, что модуль не может быть равен отрицательному числу. И данное свойство необходимо было учитывать в качестве области допустимых значений. То есть, после того, как мы получили выражение 3x минус 6 равно модулю x плюс 2, нам необходимо было написать, что 3x минус 6 должно быть больше либо равно нулю. Так вот, если мы будем учитывать данное свойство, то будет видно, что x может быть только числом от 2 включительно до плюс бесконечности. То есть решение равное единице не входит в область допустимых значений. И поэтому правильным ответом будет 4. Таким образом, уединение модуля с одной стороны равенства и возведение обеих частей в квадрат является вполне себе приемлемой. Но при этом важно не забывать, что необходимо искать область допустимых значений, которая будет заключаться в том, что выражение, которому будет равен модуль, должно быть больше либо равно нулю. Но данная методика становится достаточно проблемной, когда речь будет идти о нескольких модулях, которые будут в уравнениях. Как вы понимаете, уединяя каждый из модулей и возводя каждый раз все в квадрат, мы будем чрезвычайно сильно усложнять уравнение. И в некоторых случаях это уравнение может стать практически нерешаемым. Поэтому при решении
не только уравнений, но и неравенств, содержащих модуль, используют метод интервалов. Это почти тот же самый метод, который мы использовали ранее, однако он слегка модифицирован. Давайте разберем этот новый алгоритм. На первом этапе нам необходимо найти нули подмодульных выражений. То есть каждое подмодульное выражение мы приравниваем нулю и находим значение переменной, при котором данное подмодульное выражение обращается в ноль. Затем располагаем найденные нули на числовой оси, разбивая ее тем самым на интервалы. На третьем этапе нам необходимо определить знаки каждого подмодульного выражения на каждом из полученных интервалов. Для этого достаточно выбирать в каждом интервале некоторое число, подставлять в подмодульное выражение и определять его знак. Четвертый этап. Для каждого интервала мы переписываем уравнение, заменяя модуль на скобку. При этом перед скобкой мы ставим тот знак подмодульного выражения, который оно имеет на данном интервале. На последнем этапе мы решаем каждое из полученных уравнений, находим его корни, а затем проверяем, принадлежат ли найденные корни тому интервалу, на котором мы эти корни нашли. И в ответ мы выпишем именно те корни, которые найдены на интервалах, которым они принадлежат. Давайте решим предыдущий пример методом интервалов. Итак, первый этап – это нахождение нуля подмодульного выражения. В нашем случае под модулем находится x плюс 2. Приравниваем это выражение нулю, и x будет равен минус 2. Располагаем эту точку на числовой оси. Наша числовая ось поделилась на два интервала. От минус бесконечности до минус 2 и от минус 2 включительно до плюс бесконечности. На что необходимо обратить внимание? Дело в том, что в одном из указанных интервалов точка минус 2 должна быть включена. В данном случае мы включили ее во втором интервале. Но можно было включить ее в первом интервале, а во втором поставить круглую скобку. Мы не можем в обоих случаях не включать точку минус 2. Почему? Дело в том, что если мы не включим точку минус 2 в оба интервала, то при условном разбиении числовой оси на интервалы мы сразу же теряем одну из точек, которая формально может быть потенциальным корнем нашего уравнения. Теперь нам необходимо определить знак подмодульного выражения. Мы понимаем, что выражение x плюс 2 с левой и с правой стороны будет иметь разные знаки. Поэтому достаточно определить знак подмодульного выражения в одном из интервалов. Наиболее просто это сделать, если вы выберете, например, точку 0. В данном случае мы предлагаем всегда выбирать в крайнем правом интервале как можно большее число. Например, в правом интервале вы можете взять число 100. Очевидно, что 100 плюс 2 – это число положительное. Значит, в крайнем правом интервале подмодульное выражение положительно, а в левом интервале оно будет отрицательно. Теперь для каждого интервала мы перепишем уравнение и заменим модуль на скобку. При этом в первом интервале перед скобкой мы поставим знак минус, ну а во втором случае знак плюс перед скобкой можно не ставить. Решаем оба уравнения. В первом интервале мы решаем уравнение 3х плюс х плюс 2 равно 6. Х получается равен единице. Во втором интервале мы решаем уравнение 3х минус скобка х плюс 2 равно 6. И х в данном случае равен 4. Теперь переходим к самому важному, к этапу выбора необходимых нам корней. Дело в том, что на первом интервале мы нашли корень х равно единице. Но единица не принадлежит интервалу от минус бесконечности до минус 2, поэтому не может быть выписана в ответ. А вот во втором интервале мы нашли корень равный 4. И четверка принадлежит интервалу, на котором мы ее нашли. Следовательно, в ответ мы выпишем только одно число – х равное 4. В следующем примере у нас одновременно два модуля. Поэтому нам необходимо найти нули подмодульных выражений. Приравниваем нулю х, а также х минус 3. Видно, что у нас есть два потенциальных нуля. Это точка 0 и точка 3. Размещаем их на числовой оси. Числовая ось разбивается на три интервала. Теперь определим знаки подмодульных выражений. Начнем с подмодульного выражения x. Мы знаем, что относительно точки 0 данное подмодульное выражение меняет свой знак. Справа от точки 0 это выражение всегда будет положительным, а слева от точки 0 оно будет отрицательным. Подмодульное выражение x минус 3 относительно точки 3 также будет иметь разные знаки. При этом справа от точки 3, если вы возьмете, например, число 100, подмодульное выражение будет положительным, а слева от данной точки оно будет отрицательным. Таким образом, мы расставили знаки в каждом из полученных интервалов. Теперь для каждого интервала мы перепишем с вами уравнение, заменим модули на скобки и перед скобками поставим те знаки, которые имеют данные подмодульные выражения в заданных интервалах. Итак, первый интервал. Интервал от минус бесконечности до нуля включительно. В данном интервале оба подмодульных выражения со знаком минус. Решаем полученное уравнение и находим корень. Этот корень равен минус 5. Мы видим, что корень равный минус 5 попадает в интервал, на котором мы его нашли. Значит, его можно будет выписать в ответ.
На втором интервале первое подмодульное выражение со знаком плюс, а второе со знаком минус. Решив полученное уравнение, мы находим, что x равно 2,5. И данное число принадлежит интервалу от 0 не включительно до 3 включительно. Следовательно, будет выписано в ответ. Ну и на третьем интервале оба подмодульных выражения раскрываются со знаком плюс. Мы находим с вами корень равный 2 и видим, что данное число не принадлежит интервалу от 3 не включительно до плюс бесконечности. Следовательно, исходное уравнение имеет всего два корня. Это минус 5 и 2,5. Стоит отдельно остановиться на том, почему метод интервалов является очень эффективным. Дело в том, что при наличии двух модулей мы должны были бы рассматривать 4 комбинации, которые возникают. Либо оба подмодульных выражения положительные, либо оба отрицательные, либо первое из них положительно, второе отрицательно, либо первое отрицательно, второе положительно. Вместо этого метод интервалов позволил нам рассматривать только 3 возможные комбинации. И это существенным образом упрощает процесс решения. Рассмотрим квадратное уравнение, содержащее модуль. В данном случае под модулем находится x, то есть нулем подмодульного выражения в данном случае будет являться точка 0. Разбиваем числовую ось на два интервала, от минус бесконечности до нуля включительно и от нуля не включительно до плюс бесконечности. Видно, что в правом интервале подмодульное выражение положительно, в левом отрицательно. Для каждого интервала перепишем квадратное уравнение и поменяем знак перед подмодульным выражением. При этом менять мы его будем именно в первом интервале, так как там подмодульное выражение со знаком минус. Решаем полученное уравнение x квадрат плюс 3x минус 4. Мы находим с вами два корня. Это корень 1 и минус 4. Единица не попадает в интервал, на котором мы эту единицу нашли, поэтому мы не можем выписать ее в ответ. А вот минус 4 принадлежит интервалу, на котором мы нашли этот корень. Следовательно, минус 4 мы сможем выписать в ответ. Теперь давайте рассмотрим второй интервал. Здесь мы имеем уравнение x квадрат минус 3x минус 4 и получим здесь два корня, минус 1 и 4. Так как интервал, на котором мы нашли эти корни, от нуля не включительно до плюс бесконечности, то минус единица нас в данном случае не устраивает. А вот четверка попадает в этот интервал и, следовательно, может быть выписана в ответ. Таким образом мы получаем результат минус 4, 4. Рассмотрим еще одно квадратное уравнение с модулем. В данном случае под модулем находится выражение 5х минус 6. Приравняв его нулю, мы находим 0 подмодульного выражения. Это число 1,2. Располагаем эту точку на числовой оси. Далее определяем знак в крайнем правом интервале. Возьмем, например, число 100. Видно, что подмодульное выражение будет положительным. Следовательно, в левом интервале знак будет меняться, то есть будет стоять знак минус. Теперь для каждого интервала мы перепишем уравнение, заменим модуль на скобку и перед скобками поставим те знаки, которые имеют подмодульное выражение в этих интервалах. В первом случае мы ставим знак минус, а это означает, что минус на минус поменяет знак на плюс. А во втором случае знак плюс, который не меняет знака перед скобкой. Теперь решим уравнение в первом интервале. Это уравнение имеет два корня, единицу и минус 6. Оба этих корня попадают в интервал от минус бесконечности до 1,2 включительно. Перейдем к решению уравнения, полученного на втором интервале. Это уравнение имеет также два корня. Это корни 2 и 3. И как в предыдущем интервале, оба данных числа входят в интервал от 1,2 до плюс бесконечности. Таким образом, мы получили с вами в этом уравнении 4 различных корня. Это минус 6, 1, 2 и 3. У нас с вами иррациональное уравнение, под корнем которого содержится модуль. На первом этапе мы с вами избавимся от модуля. Для этого найдем нули подмодульного выражения. Приравняв x минус 5 к нулю, мы находим точку 5. Размещаем эту точку на числовой оси, разбивая ее тем самым на два интервала. Выбрав в крайнем правом интервале число 100, мы видим, что подмодульное выражение положительно. Следовательно, во втором интервале оно будет отрицательно. Теперь для каждого подмодульного выражения мы переписываем иррациональное уравнение, заменяем модуль на скобку, а перед скобкой ставим соответствующий знак. То есть в первом интервале перед скобкой будет стоять знак минус, во втором интервале перед скобкой будет стоять знак плюс. Теперь в первом интервале нам необходимо решить уравнение. Корень из 12 минус х равно 3. Областью допустимых значений здесь является множество от минус бесконечности до 12 включительно. Возведем обе части в квадрат и найдем корень. Этот корень равен 3. Данное число удовлетворяет нашей области допустимых значений. Более того, этот корень попадает в тот интервал, на котором мы его нашли. Следовательно, это решение можно будет выписать в ответ. Теперь рассмотрим уравнение на втором интервале. Это уравнение корень из х плюс 2 равно 3. Областью допустимых значений здесь является интервал
от минус 2 включительно до плюс бесконечности. Возводим обе части в квадрат и находим корень. Это число 7. Данное число, во-первых, удовлетворяет области допустимых значений, а во-вторых, попадает в тот интервал, на котором мы его нашли. Следовательно, ответом в данном случае является пара чисел 3 и 7. Рассмотрим еще одно иррациональное уравнение. В данном случае у нас отсутствует модуль, однако под корнем находится выражение, которое является полным квадратом. То есть в данном случае это квадрат разности x минус 3 в квадрате. Когда мы имеем с вами квадратный корень, под которым находится выражение в квадрате, то мы получаем с вами в качестве результата модуль от x минус 3. Таким образом, чисто иррациональное уравнение превращается в линейное уравнение с модулем. Это x минус 3 по модулю равно 3. Как и в предыдущем случае, мы находим 0 подмодульного выражения, это число 3. Числовая ось разбилась на два интервала. В крайнем правом интервале подмодульное выражение положительно, в левом отрицательно. Решим уравнение в первом интервале. Получим корень равный нулю. Данный корень попадает в интервал от минус бесконечности до 3 включительно. Следовательно, может быть выписан в ответ. На втором интервале мы находим корень равный 6. И он также попадает в интервал, на котором мы его нашли. Следовательно, наш ответ это два числа 0 и 6. Теперь перейдем к рассмотрению особенностей метода интервалов для неравенств, которые содержат модули. Необходимо отметить, что первые три пункта абсолютно совпадающие. То есть на первом этапе мы также находим нули подмодульных выражений, на втором располагаем эти нули на числовой оси и определяем знаки подмодульных выражений. Так же, как и в отношении уравнений, мы переписываем для каждого подмодульного выражения неравенство, заменяем модули на скобки и проставляем соответствующие знаки перед подмодульными выражениями. Затем нам необходимо на каждом интервале решить неравенство. И вот только на последнем этапе мы будем наблюдать существенные отличия. Дело в том, что в случае неравенств нам необходимо будет находить пересечение между множеством, которое является решением неравенства, и интервалом, на котором мы это множество нашли. Таким образом, на каждом интервале мы будем находить пересечение. И в ответ нам необходимо будет выписать объединение полученных пересечений. Если, конечно, таковые есть. В данном случае подмодульным выражением является x минус 2. Приравняв его нулю, мы находим 0 подмодульного выражения. Это число 2. Размещаем эту точку на числовой оси. Подмодульное выражение в правом интервале имеет знак плюс, в левом знак минус. Теперь перепишем неравенство для каждого из интервалов. Заменим модуль на скобку. При этом в первом интервале перед скобкой мы поменяем знак. То есть знак минус поменяется на знак плюс. А во втором, так как подмодульное выражение положительно, знак перед скобкой меняться не будет. Решаем первое неравенство. Получаем выражение x больше либо равно единице. И вот теперь нам необходимо найти пересечение данного неравенства x больше либо равно единице с интервалом, на котором мы его нашли. А интервал у нас от минус бесконечности до 2 включительно. И пересечением в данном случае будет интервал от единицы включительно до 2 включительно. Теперь рассмотрим неравенство на втором интервале. Мы получаем, что x больше либо равен минус единице. Нам необходимо найти пересечение интервала от минус единицы включительно до плюс бесконечности и интервала от 2 не включительно до плюс бесконечности. И таковым будет интервал от 2 не включительно до плюс бесконечности. В ответ мы должны выписать объединение двух полученных интервалов. То есть от единицы включительно до 2 включительно и от 2 не включительно до плюс бесконечности. Так как точка 2 в первом интервале входит в решение неравенства, то мы можем записать оба этих интервала как один. То есть от единицы включительно до плюс бесконечности. В данном случае мы имеем с вами квадратное неравенство, содержащее знак модуль. Под модулем находится выражение x минус 5. Приравняв его нулю, мы находим 0 подмодульного выражения. Это точка 5. В правом интервале данное подмодульное выражение положительно, в левом отрицательно. Следовательно, переписав неравенство, в первом интервале мы перед произведением поставим знак минус. А во втором интервале знак не будет меняться. Теперь раскроем скобки и получим квадратное уравнение. Минус х квадрат плюс 5х минус 6 строго меньше нуля. Дискриминант этого неравенства равен единице. Корни, которые имеет данное уравнение, это 2 и 3. Располагаем их на числовой оси. Обе точки не закрашены. Знаки в интервалах минус, плюс, минус. Так как знак неравенства строго меньше нуля, то нас интересует два интервала. От минус бесконечности до 2, не включительно,
и от 3 не включительно до плюс бесконечности. Теперь нам необходимо найти пересечение данного решения с интервалом, на котором мы это решение нашли, а именно с интервалом от минус бесконечности до 5 включительно. И пересечение имеет вид от минус бесконечности до 2 не включительно, от 3 не включительно до 5 включительно. Теперь перейдем к решению неравенства на втором интервале. Это неравенство имеет вид х квадрат минус 5х минус 6. Дискриминант в данном случае равен 49, это 7 в квадрате. И мы имеем два корня, минус единицу и 6. Так же, как и в предыдущем случае, располагаем эти числа на числовой оси. Обе точки не закрашены. Знаки в интервалах плюс, минус, плюс. Знак неравенства строго меньше. Значит, нас интересуют интервалы со знаком минус. То есть от минус единицы не включительно до 6 не включительно. Теперь ищем пересечение полученного интервала с тем интервалом, на котором мы это решение нашли. То есть с интервалом от 5 не включительно до плюс бесконечности. И пересечением будет интервал от 5 не включительно до 6 не включительно. Теперь объединим итоговые пересечения в ответ. Видно, что точка 5 является решением данного неравенства. Поэтому можем записать ответ в виде двух интервалов. От минус бесконечности до 2 не включительно и от 3 не включительно до 6 не включительно. В данном случае мы имеем с вами дробно-рациональное неравенство, содержащее знак модуля. Как и в предыдущих случаях, нам необходимо найти 0 подмодульного выражения. Для этого приравняем х квадрат минус 4 к нулю. Мы имеем два корня, это плюс 2 и минус 2. Обозначая их на числовой оси, очень важно проколоть эти две точки, так как мы помним, что деление на 0 невозможно в математике. Поэтому интервалы не будут содержать ни точку минус 2, ни точку 2. Теперь для всех трех интервалов мы можем определить знак подмодульного выражения. Мы с вами имеем разложение х минус 2 на х плюс 2. Понимаем, что в интервалах его знак будет чередоваться. В крайнем правом интервале будет знак плюс, затем знак минус и следующий знак плюс. Таким образом мы видим, что в интервале от минус бесконечности до минус 2 не включительно и от 2 не включительно до плюс бесконечности подмодульное выражение должно раскрываться с одинаковым знаком, со знаком плюс. А вот в интервале от минус 2 не включительно до 2 не включительно подмодульное выражение будет раскрываться со знаком минус. Таким образом, нам необходимо решить два неравенства. В первом случае мы получаем х квадрат минус 5х плюс 4, поделенное на х квадрат минус 4, меньше либо равно нулю. Разложив на множители числитель и знаменатель, далее решаем методом интервала. То есть проставляем нули каждого сомножителя на числовой оси, а это точки минус 2, 1, 2, 4. Точку 1 и точку 4 мы закрашиваем, так как знак неравенства не строгий. Точку 2 и точку минус 2 мы не закрашиваем, так как это точки разрыва. Все скобки у нас в нечетных степенях, поэтому определив знак в крайнем правом интервале, дальше мы будем чередовать знаки. Выбираем число 100, подставляем вместо х, видим, что неравенство положительное. Значит, первый знак плюс, далее знаки чередуются. Знак неравенства меньше либо равно нулю означает, что нам необходимы интервалы со знаком минус. И это интервалы от минус 2 до единицы включительно, от 2 не включительно до 4 включительно. Теперь нам необходимо найти пересечение интервала от минус бесконечности до минус 2 не включительно и от 2 не включительно до плюс бесконечности с найденными интервалами. Видим, что они пересекаются только от 2 не включительно до 4 включительно. Теперь перейдем к решению следующего неравенства. На самом деле оно идентично предыдущему, только впереди будет находиться знак минус. А это означает, что при простановке знаков мы будем начинать не с плюса, а со знака минус. Так как нас будут интересовать только минусы на числовой оси, мы можем сразу выписать результат. Это результат от минус бесконечности до минус 2 не включительно, от единицы включительно до 2 не включительно и от 4 включительно до плюс бесконечности. При этом данное решение найдено на интервале от минус 2 до 2 не включительно. Поэтому давайте найдем его пересечение. Результатом будет интервал от единицы включительно до 2 не включительно. Объединив оба решения, мы получаем итоговый ответ. От 1 включительно до 2 не включительно и от 2 не включительно до 4 включительно. Рассмотрим еще одно неравенство. Это иррациональное неравенство, которое содержит в себе два подмодульных выражения. Однако оба подмодульных выражения совпадают. Поэтому давайте найдем 0 подмодульного выражения, это число 3, разместим его на числовой оси. Видим, что в правом интервале мы имеем знак плюс, а в левом знак минус. Теперь для каждого интервала мы можем переписать иррациональное неравенство
При этом, заменив модуль на скобку, в первом интервале мы поставим перед этой скобкой минусы, во втором интервале менять ничего не будем. Теперь решим неравенство в первом интервале. Это неравенство корень квадратный из 4 минус х строго больше минус 2х плюс 5. Данное неравенство распадается в объединение двух систем. В первой системе минус 2х плюс 5 должно быть больше либо равно нулю. Следовательно, подкоренное выражение 4 минус х должно быть также больше либо равно нулю. И тут же записывается еще само неравенство, возведенное в квадрат. Во второй системе рассматривается ситуация, когда минус 2х плюс 5 строго меньше нуля. При этом достаточно, чтобы подкоренное выражение 4 минус х было больше либо равно нулю. В первой системе решением квадратного неравенства является интервал от 2,75 до 3. И при попытке найти пересечение всех трех неравенств мы видим, что результат это пустое множество. При этом вторая система имеет пересечение, и это пересечение от 2,5 до 4 включительно. Таким образом, в первом интервале мы имеем решение от 2,5 до 4. И необходимо найти пересечение этого решения с интервалом, на котором мы его нашли. А интервал у нас от минус бесконечности до 3 включительно. Следовательно, ответ от 2,5 до 3 включительно. Во втором интервале мы имеем следующее неравенство. Это квадратный корень из х минус 2 строго больше 2х минус 7. Данное неравенство также распадается в объединение двух систем. Решение квадратного неравенства будет иметь вид от 3 не включительно до 4,25 не включительно. В результате пересечения мы получим интервал от 3,5 включительно до 4,25 не включительно. Вторая система в этой совокупности дает нам решение от 2 включительно до 3,5. Объединив найденные значения, мы получаем интервал от 2 включительно до 4,25. Теперь необходимо найти пересечение с интервалом, на котором мы данное решение нашли. И пересечением будет следующий интервал от 3 не включительно до 4,25 не включительно. Объединив полученные результаты, мы получаем итоговый ответ от 2,5 не включительно до 4,25 не включительно. В данном разделе мы рассмотрим с вами системы нелинейных уравнений. При решении такого типа систем, как правило, используют метод подстановки. Причем не обязательно в данном случае выражать одну переменную через другую. В некоторых случаях мы глобально заменяем какие-то выражения на одну переменную, а другие на другую. В данном случае нам предлагается система x в кубе плюс y в кубе равно 7 и произведение x в кубе y в кубе равно минус 8. В первом уравнении мы можем с вами раскрыть сумму кубов. Это будет скобка x плюс y, x квадрат минус xy плюс y квадрат и равно 7. А вот во втором уравнении мы можем с вами извлечь кубический корень из обеих частей равенства. И тогда найдем, что произведение xy равно минус 2. Теперь вернемся к первому уравнению. И во второй скобке выделим полный квадрат суммы. Тогда мы получим x плюс y в квадрате минус 3xy. Обратите внимание, мы имеем с вами одни и те же выражения. А именно, у нас есть сумма x плюс y и есть произведение xy. Как правило, в таких ситуациях предлагается вводить замену. Например, x плюс y мы заменим на u, а произведение xy на v. Тогда наша система приобретет следующий вид. Это u умноженное на скобку u квадрат минус 3v равно 7 и v равно минус 2. Мы можем подставить с вами значение v из второго уравнения в первое. И тогда получим кубическое уравнение u в кубе плюс 6u минус 7. Данное уравнение можно сгруппировать. Для этого представим 6u в качестве разности. 7u минус u. Создадим две группы. В первой группе вынесем u, во второй 7. Теперь в первой скобке мы видим формулу сокращенного умножения. Разность квадратов. Разложим ее на две скобки. u минус 1 и u плюс 1. Вынесем общую скобку u минус 1. Тогда во второй скобке мы получаем с вами квадратный трехчлен u квадрат плюс u плюс 7u. Квадратный трехчлен будет иметь дискриминант меньше нуля. Следовательно, вещественных корней он не имеет. И решением здесь является u равное единице. Таким образом, мы нашли с вами, что u равно единице, а v равно минус 2. Давайте произведем обратную замену. То есть x плюс y будет равно единице, а произведение xy равно минус 2. В данном случае мы можем выразить в первом уравнении y через x. y будет равен 1 минус x. Подставим это выражение вместо y во второе уравнение и решим полученное квадратное уравнение.
Дискриминант этого уравнения будет равен 9, это 3 в квадрате. И мы находим с вами два корня, это 2 и минус 1. Теперь для каждого значения x нам необходимо найти соответствующее значение y. Так как y это 1 минус x, если мы подставим двоечку, то получим y равный минус 1. Если подставим минус 1, то найдем решение равное 2. Таким образом, в ответе выписываются две точки. Для каждой точки есть две координаты. Это координата x и y. То есть первое решение системы это минус 1, 2, а второе решение это 2 и минус 1. В данной системе мы можем поступить следующим образом. Выразим x через y. Для этого уединим произведение xy в левой части. Получим выражение xy равно y в квадрате плюс 12. Теперь необходимо разделить это уравнение на y. Но предварительно нужно оговориться, что y не равен нулю. И это очевидно. Если вы вместо y подставите 0, то данное уравнение не имеет решения. То есть мы получим несправедливое равенство. 0 равно 12. Оговорившись, что y не равен нулю, поделив на y, мы получаем выражение для x. x равен дроби y квадрат плюс 12, поделенное на y. Теперь найденное значение x подставим во второе уравнение. Возведем первую дробь в квадрат. В числителе мы имеем квадрат суммы. Это y в четвертой плюс 24y плюс 144. В знаменателе y в квадрате. Во втором слагаемом мы сократим y. Получим минус y квадрат минус 12. И равно это все 28. Так как y не равен нулю, умножим полученное уравнение на y в квадрате. После приведения подобных мы получаем выражение минус 16y квадрат плюс 144 равно нулю. Поделив обе части уравнения на минус 16, мы получаем уравнение вида y квадрат минус 9 равно нулю. Разложив левую часть на множители по формуле сокращенного умножения разность квадратов, мы получаем две скобки y минус 3 умноженное на y плюс 3. То есть мы имеем с вами два корня y равно минус 3 и y равно 3. Теперь подставив вместо y минус 3 выражение для x, мы находим его значение. И это значение равно минус 7. Подставив в это же выражение тройку, мы находим значение x равное 7. Таким образом, уравнение имеет два решения. Минус 7 минус 3 и второе решение это 7 и 3. Перейдем к рассмотрению следующей системы. В данном случае в левой части мы можем выделить с вами квадрат разности. Это x минус y в квадрате. Так как число в квадрате может принимать два значения, положительное или отрицательное, мы получаем с вами объединение двух систем. В первом случае это x минус y равное единице и x плюс y равное 3. Во втором случае это x минус y равное минус единице и x плюс y равное 3. При этом первая система будет иметь решение 2, 1, а вторая система 1, 2. В следующем примере нам необходимо найти произведение xy из системы, которая задана. Первое, что мы можем сделать, это выделить полный квадрат суммы в первом уравнении, так как во втором уравнении у нас есть сумма x плюс y, которая равна 3. После выделения полного квадрата мы получаем выражение x плюс y в квадрате минус xy равно 8. Теперь вместо x плюс y мы можем подставить с вами тройку. И тогда произведение будет равно единице. В данном случае нас просят найти модуль суммы x плюс y. Первое, что мы можем сделать, это заменить сумму квадратов на число 61. Тогда мы получаем с вами следующую систему. xy равно 30, а сумма квадратов равна 61. Нам необходимо найти модуль суммы. Но модуль суммы x плюс y можно представить следующим образом. Это квадратный корень из x плюс y, возведенное в квадрат. Таким образом, мы можем с вами найти квадрат суммы. Для этого необходимо первое уравнение умножить на 2, а затем сложить оба уравнения. Мы получим с вами x квадрат плюс 2x плюс y квадрат равно 121. То есть x плюс y в квадрате равен 11 в квадрате. А это означает, что модуль x плюс y равен 11. В данном случае нас также просят найти произведение xy. Наиболее оптимальным методом является нахождение произведений левых и правых частей данных уравнений. В этом случае мы получаем x в кубе умноженное на y в кубе равно 1000. Извлекая куб из обеих частей равенства, мы получаем, что произведение xy равно 10. В этом случае нас просят найти произведение x, y, z. И как вы понимаете, мы можем поступить абсолютно аналогичным образом. Мы можем перемножить левые и правые части всех трех уравнений.
Тогда получим, что x умноженное на y умноженное на z, возведенное в квадрат, равно 576. Это 24 в квадрате. Так как под квадратом может находиться как положительное, так и отрицательное число, то наше произведение будет равно либо плюс 24, либо минус 24. В данном случае одно из уравнений является иррациональным. Это означает, что на x и y будут накладываться дополнительные условия, а именно условия неотрицательности. Теперь мы можем возвести обе части первого уравнения в квадрат. Получим выражение x плюс y минус 2 корня из xy равно единице. Мы можем заменить сумму x плюс y на число 5. И тогда корень из произведения будет равен 2. Полученное выражение можно еще раз возвести в квадрат, и мы получим, что произведение x, y равно 4. Далее можно действовать стандартным образом. То есть, например, выразить x через y во втором уравнении, подставить данное выражение в первое уравнение и, решив квадратное уравнение, найти два возможных значения y. В данном случае дискриминант уравнения будет равен 9, это 3 в квадрате, и мы находим два корня, это единица и 4. Для каждого y найдем соответствующее значение x. В результате получаем две точки, это точка 4, 1 и точка 1, 4. Как и в предыдущем случае, мы имеем систему, где одно из уравнений является иррациональным. Сразу же необходимо оговорить область допустимых значений. Мы понимаем, что 16 минус х в квадрате должно быть больше либо равно нулю. Решив данное неравенство, мы видим, что х принимает значение от минус 4 включительно до 4 включительно. При этом важно оговориться, что y также должен быть больше либо равен нулю, так как корень четной степени не может быть равен отрицательному числу. Таким образом, мы получили ограничения для x и для y. Далее мы можем поступить следующим образом. Вместо y в первом уравнении мы можем подставить выражение x плюс 4, возвести обе части полученного уравнения в квадрат и решить полученное квадратное уравнение. В данном случае мы получаем уравнение x квадрат плюс 4х. Выносим их за скобки и получаем два корня. Это 0 и минус 4. Для соответствующих значений x находим значение y. Если x равен 0, то y равен 4. Если x равен минус 4, то y равен 0. Обратите внимание, оба значения x, 0 и минус 4, входят в область допустимых значений. Равно как оба найденных значения y также удовлетворяют области допустимых значений. Таким образом, 0, 4, минус 4 и 0 – это два решения данной системы. В рамках школьной программы рассматривается целый ряд нестандартных уравнений и неравенств, одним из которых является диофантовое уравнение. Диофантовым называют алгебраические уравнения, содержащие две или более неизвестных. Они обладают целыми коэффициентами, и при этом их решение ищется в натуральных или в целых числах. В рамках школьной программы обычно рассматриваются два основных вида диофантовых уравнений. Это линейное диофантовое уравнение, например, ax плюс by равно c, и диофантовое уравнение второй степени, например, x квадрат плюс y квадрат равно z квадрате. При этом данное уравнение подпадает под геометрическую схему прямоугольного треугольника, где x и y это катеты, а z гипотенуза. Ну и как правило, в таких уравнениях всегда есть схема решения. Мы можем сказать, что один из катетов может быть представим в виде m квадрат минус n квадрат, другой катет как 2mn, а гипотенуза будет иметь вид m квадрат плюс n квадрат, где m и n это натуральные числа. В данном случае мы сделаем исключение и не будем останавливаться на выводах этих формул. Также важно отметить, что в рамках олимпиадных задач по математике встречаются и другие типы диофантовых уравнений. Наиболее часто с такими видами уравнений мы сталкиваемся в рамках теории чисел. И в разделе, который будет посвящен теории чисел, мы остановимся отдельно на способах решения таких уравнений. В частности, такие уравнения принято решать с использованием такого понятия, как вычеты по модулю. Однако в данном разделе мы попробуем рассмотреть алгебраические варианты решения таких уравнений. Для начала рассмотрим решение линейных диофантовых уравнений. Если коэффициенты в диофантовом уравнении а и b являются взаимно простыми числами, то решение уравнения можно найти в целых числах. Метод общего решения линейного диофантового уравнения представлен следующим образом. Для начала определяют частное решение, то есть находят какие-то x нулевое и y нулевое, которые устраивают нас. Далее записывают общее решение в виде x равно x нулевое минус n, y нулевое плюс an, где n это любое целое число. Таким образом, как вы понимаете, мы находим множество вариантов решения в данном уравнении. Стоит отметить, что все диофантовые уравнения имеют, как правило, бесконечное множество решений. Но в некоторых задачах теории чисел нам ставят определенные ограничения,
которые позволяют найти какие-то конкретные значения переменных в данных уравнениях. В данном случае нас просят найти общее решение уравнения в целых числах. И задано уравнение 3х минус 5y равно единице. Обратите внимание, коэффициенты 3 и 5 являются взаимно простыми. Следовательно, данное уравнение может быть решено в целых числах. Давайте выразим х в этом уравнении. Мы получаем, что х равен единице плюс 5y, поделенное на 3. Чтобы решение было целым, необходимо, чтобы выражение в правой части делилось на 3. Так как при делении на 3 остатки могут быть 0, 1, 2, то подставим их вместо y. Если подставляем 0, получаем х 1/3. Подставляя единицу, находим х равный 2. Таким образом, мы нашли с вами частное решение, в котором х равен 2, а y равен единице. Теперь мы можем найти общее решение. Х здесь представим как 2 плюс 5n, а y как 1 плюс 3n. Рассмотрим еще одно уравнение. 5х минус 8y равно 19. Обратите внимание, 5 и 8 также являются взаимно простыми числами. Теперь выразим х через y. Получим 19 плюс 8y, поделенное на 5. При делении на 5 мы можем получать остатки от 0 до 4. Давайте последовательно проверим различные значения y. И начнем с нуля. Если y равен 0, то x является рациональным числом. Если y равен единице, то x также рациональное число. А вот при y равном 2 мы находим частное решение для x. Это число 7. Таким образом, мы можем записать общее решение для x. Это 7 плюс 8n. Y равное 2 плюс 5n, где n это любое целое число. В данном случае нас просят найти все целые решения системы уравнений. Обратите внимание, в данном случае у нас два уравнения, но количество неизвестных на одно больше. Следовательно, данная система может быть сведена к диофантову уравнению. Для этого нам необходимо избавиться от одной из неизвестных. Умножим первое уравнение на 2, а второе на 5. Далее сложим полученные уравнения и получим диофантовое уравнение. 26х плюс 31y равно 22. 26 и 31 это взаимно простые числа. Значит, мы можем найти общее решение в целых числах. Х равен 22 минус 31y, поделенное на 26. Потенциальных решений достаточно много. От 0 до 25. В данном случае нас устроит число минус 6. При этом значении х будет равен 8. То есть наше частное решение это 8 и минус 6. И следовательно мы можем записать общее решение для х и y. Х это 8 минус 31n, y это минус 6 плюс 26n. Для того, чтобы найти z, давайте подставим найденные значения x и y, например, в первое уравнение. И в этом случае z равно минус 1 плюс 3n. В данном случае мы имеем дело с диофантовым уравнением третьей степени. И нас просят найти все натуральные решения. Для начала разложим разность кубов в левой части. Далее в скобках мы можем с вами выделить полный квадрат разности. А теперь произведем замену. X минус y заменим на z, а произведение xy на t. Тогда наше уравнение приобретет следующий вид. Это z умноженное на скобку z квадрат плюс 3t и равно t плюс 61. Давайте раскроем скобки и попробуем найти значение t. В данном случае оно будет представимо в виде 61 минус z в кубе, поделенное на 3z минус 1. Оба числа должны быть натуральными. И при подстановке вместо z, например, единицы, мы получаем, что t равно 30. При подстановке двойки и тройки t будет рациональным. А при попытке подставить 4, в числителе мы будем получать отрицательное число. Следовательно, есть только одно решение, при котором t равно 30, а z равно единице. Произведем обратную замену. X минус y равно единице, а произведение xy равно 30. Решив данную систему, мы найдем два числа. Это 6 и 5. Уравнения неравенства, содержащие целые дробные части числа, как правило, не изучаются в рамках стандартной школьной программы. Однако на школьных математических олимпиадах они встречаются достаточно часто. При этом принято считать, что данные виды уравнений неравенств не требуют от школьников дополнительных знаний, кроме тех, которые они приобретают в рамках школьной программы. Но несмотря на это, мы рассматриваем в нашем курсе данный вид уравнений и неравенств, чтобы показать определенную специфику, которой обладают данные виды уравнений и неравенств. На самом деле, в рамках алгебры и рациональных чисел мы уже сталкивались с понятием целой и дробной части чисел. Поэтому в данном случае мы немножко углубимся в теоретическую часть. Вспомним обозначение. Целая часть обозначается в квадратных скобках, дробная часть числа – в фигурных. При этом само число представляет из себя сумму целой и дробной части.
Теперь разберем важные свойства целой и дробной части чисел. Первое. Целая часть числа не превышает самого числа. То есть целая часть всегда меньше или равна самому числу. На первый взгляд все очевидно, но возникают некоторые сложности. Например, целая часть числа 7,3 равна 7, и с этим сложности не возникает. А вот целая часть числа минус 7,3 равна минус 8. И вот это вызывает ряд недопониманий, так как большинство школьников пишут в данном случае, что целая часть равна минус 7, а по факту она все-таки минус 8. Дело в том, что целая часть не должна превышать самого числа, а число минус 7 больше, чем число минус 7,3. Именно поэтому целая часть должна быть равна минус 8. Второе свойство. Если мы ищем целую часть от некоторого числа x и целого числа n, то целое число n можно выносить за знак целой части. То есть на самом деле это эквивалентно целой части числа x и целого числа n. Например, если вам необходимо найти целую часть от суммы 5,2 плюс 7, это то же самое, что найти целую часть от 5,2 и прибавить к результату 7. И в том и другом случае результат будет равен 12. Третье. Еще одно важное свойство. Чему равна целая часть от суммы двух вещественных чисел? В данном случае мы имеем два варианта ответа на этот вопрос. Если сумма дробных частей числа x и y меньше единицы, то тогда целая часть от суммы будет равна сумме целых частей данных чисел. Если сумма дробных частей числа x и y будет больше либо равна единице, то тогда целая часть от суммы вещественных чисел будет равна сумме целых частей данных вещественных чисел плюс 1. Данное свойство иногда обобщают и записывают следующим образом, что целая часть от суммы x плюс y равна сумме целых частей x плюс y плюс целая часть от дробных частей данных чисел. То есть в данном случае мы к целым частям двух чисел добавляем целую часть от суммы двух дробных частей. Давайте рассмотрим это в примерах. Например, у нас есть сумма двух чисел 7,2 и 8,3. Мы можем расписать это следующим образом. Целая часть от 7,2 плюс целая часть от 8,3 и затем целая часть от суммы дробных частей данных чисел. В первом случае мы получаем 7, во втором 8, а дробные части у нас равны 0,2 и 0,3. В сумме они дают 0,5, а целая часть от 0,5 равна 0. Следовательно, ответ, который мы получаем, это 15. Во втором примере сумма дробных частей превышает единицу. В этом случае мы складываем целую часть от 3,7 и целую часть от 5,4. Это 3 плюс 5 – 8. А 0,7 плюс 0,4 дает нам 1,1. И целая часть от этого числа равна единице. И итоговый ответ – 9. Теперь рассмотрим свойства дробной части числа. Дробная часть числа x, во-первых, это не отрицательное число. И оно строго меньше единицы. То есть дробная часть больше либо равна нулю и строго меньше единицы. Если с положительными числами все очевидно, например, дробная часть от 7,5 это 0,5, то вот с отрицательными числами все совсем не очевидно для большинства школьников, потому что дробная часть от минус 7,3 не будет равна ни 0,3, ни минус 0,3, а будет равна 0,7. Возникает два вопроса. Почему так? И второй вопрос. Как это посчитать? Для того, чтобы понять, что происходит, вернемся к основному определению. Наше число есть сумма целой и дробной части. Из него следует, что дробная часть – это разность самого числа и его целой части. То есть в нашем случае дробная часть от минус 7,3 – это минус 7,3 минус целая часть от минус 7,3. А целая часть не должна превосходить самого числа. То есть в данном случае это число минус 8. Минус на минус дает нам знак плюс, и нам необходимо найти разность. 8 минус 7,3. И результат 0,7. И еще раз хочется напомнить, что дробная часть не может быть отрицательной. Еще одно свойство дробных частей числа касается дробной части суммы двух вещественных чисел. В данном случае мы имеем два варианта решения. Если сумма дробных частей меньше единицы, то дробная часть от суммы будет равна сумме дробных частей. Если сумма дробных частей больше либо равна единице, тогда дробная часть от суммы двух чисел будет равна сумме дробных частей минус 1. Данное свойство обобщают и записывают, что дробная часть от суммы есть сумма дробных частей минус целая часть от суммы дробных частей. Например, если у вас есть числа 7,5 и 2,2, то дробная часть от суммы есть сумма дробных частей. В данном случае дробная часть от 7,5 это 0,5, дробная часть от 2,2 это 0,2,
А затем нам необходимо найти целую часть от суммы дробных частей, то есть от суммы 0,5 плюс 0,2. Данная сумма равна 0,7, а следовательно целая часть равна нулю. Поэтому результат будет 0,7. В случае, если у нас числа 5,6 и 3,8, то сумма дробных частей 0,6 плюс 0,8 дает нам 1,4, а так как сумма дробных частей превышает единицу, то нам необходимо вычесть одну единицу. И результат будет 0,4. Теперь перейдем к рассмотрению различных видов уравнений, содержащих целую или дробную части чисел. Нам предлагается решить уравнение x плюс 2,2 равно минус 7. Мы знаем, что целая часть не превышает самого числа. Следовательно, можно составить двойное неравенство, что x плюс 2,2 будет больше либо равно минус 7, но меньше минус 6. 2 и 2 можно перенести в левую и в правую части двойного неравенства. И мы получаем, что наш x должен находиться в интервале от минус 9,2 включительно до минус 8,2. Этот интервал и является решением данного уравнения. В данном случае мы можем воспользоваться свойством, что если у нас есть целые числа под знаком целой части, то мы можем их вынести за знак скобки. Таким образом мы получаем выражение целая часть от x плюс 2, целая часть от x минус 3, минус целая часть от x минус 4. Видно, что в данном случае целая часть от x равна 10, а это означает, что x может принимать значение от 10 включительно до 11 не включительно. В данном случае мы можем сразу воспользоваться свойством целой части. В данном случае x пополам больше либо равно 3, но строго меньше 4. Умножив это двойное неравенство на 2, мы получаем, что x больше либо равен 6, но строго меньше, чем 8. В данном уравнении мы поступим аналогично. X в квадрате больше либо равно 4, но строго меньше 5. Напомню, что двойное неравенство распадается в систему. То есть это x квадрат меньше 5 и x квадрат больше либо равно 4. Перенеся пятерку и четверку в левые части, мы можем представить их в виде квадратов. То есть в первом случае это x квадрат минус корень из 5 в квадрате, во втором случае это x квадрат минус 2 в квадрате. Разложим разности квадратов и решим каждое неравенство по отдельности. Первое неравенство будет иметь решение от минус корня из 5 до корня из 5, а второе неравенство от минус бесконечности до 2 включительно и от 2 включительно до плюс бесконечности. Далее нам необходимо найти пересечение, и результатом будет объединение двух интервалов от минус корня из 5 до 2 включительно и от 2 включительно до корня из 5 не включительно. Обратите внимание, что в данном случае квадрат относится не к самому числу x, а к целой части от x. А это означает, что целая часть от x равна либо 2, либо минус 2. То есть нам необходимо рассмотреть объединение двух неравенств. Первое, x принадлежит интервалу от 2 включительно до 3, а второе, x принадлежит от минус 3 не включительно до минус 2 включительно. Объединив два этих интервала, мы получаем ответ. В данном уравнении у нас одновременно присутствует как целая часть числа, так и дробная часть. Поэтому нам необходимо проанализировать данное уравнение. Обратите внимание, сумма целой и дробной частей равна целому числу. Следовательно, дробная часть, умноженная на 4, должна быть равна целому числу. Возможно это в следующих случаях. Если дробная часть равна либо 0,25, либо 0,5. Давайте рассмотрим оба варианта. Например, в первом случае, если x равен 0,25, 4 умноженное на дробную часть от x равно единице. Тогда целая часть будет равна 4. То есть речь будет идти о числе 4,25. Во втором случае, если, например, x равно 0,5, произведение 4 на дробную часть x будет равно 2. Тогда в этом случае целая часть от x должна быть равна 3. То есть мы имеем дело с числом 3,5. Таким образом мы нашли с вами два решения для данного уравнения. В данном случае мы имеем с вами квадратное уравнение, где в качестве переменной присутствует целая часть числа x. Как правило, в этих случаях производят замену переменных. То есть целую часть числа x мы заменим на y. Получим квадратное уравнение, решением которого являются числа 1 и 9. Ну а теперь, произведя обратную замену, воспользуемся основным свойством целой части. И мы получим с вами два интервала. От минус 10 не включительно до минус 9 включительно. От единицы включительно до 2 не включительно. Это объединение и есть решение нашего уравнения. В данном случае мы с вами имеем квадратное уравнение, где в качестве переменной используется дробная часть числа. Мы так же, как и в предыдущем случае, произведем замену. Заменим дробную часть числа на y.
Получим квадратное уравнение. Данное квадратное уравнение имеет два решения. 1/3 и 1/2. Произведя обратную замену, мы понимаем, что дробная часть числа это либо 1/2, либо 1/3. И вот тут возникает следующая проблема. Мы понимаем, чему равна дробная часть числа. Но встает вопрос, чему равна целая часть? В рамках данного уравнения мы не можем этого определить. Поэтому поступаем следующим образом. Записав определение числа как сумму дробной целой части, мы заменим целую часть на некоторое число n, которое будет являться целым числом. То есть в нашем случае мы имеем два решения. X равно n плюс 1/3 и x равно n плюс 1/2, где n это целое число. В заключение данного раздела давайте рассмотрим две системы уравнений. В данном случае мы имеем систему уравнений, где в качестве переменных используются целые части. При решении систем мы пользуемся методом алгебраического сложения. В данном случае мы можем умножить второе уравнение на 3, далее сложить полученные уравнения и найти значение целой части от x. В данном случае это число 1. Далее мы можем выбрать первое уравнение, заменив целую часть x на единицу, найти целую часть от y. И это число 2. Ну и воспользовавшись свойством целых частей, мы можем записать ответ, что x принадлежит интервалу от единицы включительно до 2 не включительно, а y от 2 включительно до 3 не включительно. В данной системе у нас с вами дробные части чисел. Мы поступим аналогичным образом. Мы можем вычесть из второго уравнения первое, и в этом случае получим 7 дробная часть от y равно единице. Это означает, что дробная часть y равна 1/7. Произведя замену в первом уравнении, мы можем найти, чему будет равна дробная часть от x. И это число 5/7. Так как в данной системе ничего не говорится про целые части чисел x и y, мы можем в качестве целых частей выбрать какие-то числа n и m, которые являются целыми числами. То есть в данном случае ответ будет записан следующим образом. X это n плюс 5/7, y это m плюс 1/7, где n и m это целые числа. При решении неравенств с использованием целой и дробной частей числа мы также будем использовать свойства целой и дробной части. Однако в основе решения таких неравенств лежат так называемые основные неравенства. Речь идет о следующих неравенствах. Целая часть от x больше а, целая часть от x меньше а, дробная часть от x больше а, дробная часть от x меньше а. При этом само число а может быть как целым, так и дробным. Поэтому данный раздел мы начнем с рассмотрения свойств данных основных неравенств. Первое неравенство. Целая часть от x больше либо равна а. Давайте рассмотрим случай, когда число а это целое число. Например, целая часть от x больше либо равна 3. Что это означает? Это означает, что целая часть может быть любым натуральным числом от 3 и до плюс бесконечности. При этом дробная часть может быть совершенно любой. Следовательно, x может быть любым вещественным числом от 3 до плюс бесконечности. То есть основное неравенство имеет решение от а включительно до плюс бесконечности. Теперь рассмотрим неравенство, в котором знак будет не больше либо равно, а строго больше. В данном случае нас также будет интересовать целое значение а. Например, целая часть от x больше 3. Формально изменился только знак неравенства с нестрогого на строгий. Но в этом случае понятно, что целая часть не может быть равна 3. Она точно будет равна как минимум 4. Следовательно, x в данном случае может быть вещественным числом от 4 до плюс бесконечности. То есть основное неравенство будет иметь решение от а плюс 1 включительно до плюс бесконечности. Теперь рассмотрим третью ситуацию, когда целая часть либо больше или равна а, либо строго больше а. Но при этом а это любое вещественное число. Например, целая часть от x больше либо равна 3,72. Это означает, что целая часть может быть любым натуральным числом от 4. При этом дробная часть может быть любой. Следовательно, x может быть любым вещественным числом от 4 до плюс бесконечности. То есть основное неравенство имеет следующее решение. Это интервал, где включено число целая часть от а плюс 1 до плюс бесконечности. Теперь рассмотрим неравенство со знаком меньше. В данном случае целая часть от x меньше либо равна а, где а целое число. Давайте рассмотрим пример. Целая часть от x меньше либо равна 3. Это означает, что целая часть может быть любым целым числом от 3 включительно и до минус бесконечности. Но при этом, имея еще и дробную часть, мы можем утверждать, что сама переменная x будет строго меньше, чем 4. Почему?
Потому что к целой части 3 мы можем добавлять любую дробную часть меньше единицы. Например, 3,9, 3,975 тысячных и так далее. И целая часть в любом случае будет меньше или равна 3. Таким образом, основное неравенство имеет вид от минус бесконечности до а плюс 1. Теперь рассмотрим неравенство, в котором знак будет строгим. То есть целая часть от х строго меньше а, где а целое число. Например, целая часть числа х строго меньше 3. Это означает, что целая часть может быть любым целым числом от 2 включительно до минус бесконечности. Но при этом, имея еще и дробную часть, мы можем утверждать, что сама переменная х будет строго меньше 3. Причина заключается в том, что к целой части 2 мы можем прибавлять любую дробную часть, меньшую единицы. И при этом целая часть в любом случае будет меньше или равна 2, то есть строго меньше 3. Таким образом, основное неравенство имеет решение от минус бесконечности до а не включительно. Теперь рассмотрим два вида неравенств, в которых число а будет любым вещественным числом. Например, целая часть х строго меньше 3,7. Это означает, что целая часть может быть любым целым числом от 3 включительно и до минус бесконечности. Но при этом, имея еще и дробную часть, мы можем утверждать, что сама переменная х будет строго меньше 4. И основное неравенство при этом будет иметь вид от минус бесконечности до целая часть числа а плюс 1 не включительно. Перейдем к рассмотрению основных неравенств с дробной частью числа. В данном случае дробная часть числа х больше либо равна а, либо строго больше а. При этом само число а больше либо равно единице. По определению, дробная часть должна быть меньше единицы. Следовательно, данные неравенства не имеют решения. Второй случай. Если число а находится в интервале от 0 до единицы, причем 0 включительно, тогда решение будет иметь следующий вид. Наше число х это число n плюс а или единица плюс n. При этом n в данном случае рассматривается как любое целое число. Давайте рассмотрим пример. Дробная часть числа х больше либо равно 0,5. В данном случае решение следующее. Х принадлежит интервалу от n плюс 0,5 включительно до 1 плюс n не включительно. То есть решение это любое целое число плюс дробная часть 0,5 и до любого целого числа плюс 1. Почему? Допустим, мы знаем, что целая часть числа равна 3. Тогда что означает неравенство дробная часть больше или равна 0,5? Так как дробная часть строго меньше единицы, то мы имеем интервал от 3,5 включительно до 4 не включительно. Но так как целая часть в нашем случае может быть любой, то вместо тройки мы ставим неопределенное число n. Третье неравенство. Дробная часть числа х больше а, где а строго меньше 0. Тогда любое из этих неравенств имеет бесконечное множество решений на множестве вещественных чисел. Дело в том, что по определению дробная часть это число не отрицательное, следовательно, может при этих знаках неравенства быть любой, в то время как целая часть также может быть любой, ввиду того, что она здесь не участвует ни в каких соотношениях. Например, дробная часть х больше либо равна минус 7,3. Означает, что дробная часть больше минус 7,3, а следовательно может быть любым вещественным числом в интервале от 0 включительно до единицы. И так как целая часть тоже любое целое число, то решение здесь бесконечное множество. Четвертое стандартное неравенство. Дробная часть числа х меньше а при этом больше либо равно единице. Любое из этих неравенств имеет бесконечное множество решений на множестве вещественных чисел. Дело в том, что дробная часть это число в интервале от 0 включительно до единицы не включительно. Поэтому, так как дробная часть меньше некоторого числа, которое больше единицы, то это множество всегда будет содержать интервал от 0 включительно до единицы не включительно. Пятое стандартное неравенство. Дробная часть числа х меньше а. При этом а находится в интервале от 0 включительно до единицы не включительно. Решение такого неравенства имеет вид от n включительно до а плюс n включительно в случае нестрогого неравенства. И от n не включительно до а плюс n включительно в случае строгого неравенства. При этом n здесь принимает любое целое значение. Например, дробная часть числа х меньше либо равна 0,5. Решением здесь является интервал от n включительно до n плюс 0,5 включительно. На вопрос «почему?» мы можем сказать следующее. Дело в том, что из неравенства следует, что дробная часть может варьироваться от 0 включительно до 0,5 включительно. А так как целая часть может быть любой, то мы получаем результат n плюс 0, то есть n, и n плюс 0,5. И так как знак неравенства не строгий, то обе точки включаются.
Ну и последнее стандартное неравенство – это неравенство, где дробная часть меньше числа а само число меньше нуля. По определению дробная часть числа должна быть меньше единицы, но больше или равна нулю. Следовательно, данные неравенства не имеют решения, то есть x принадлежит пустому множеству. Например, если у вас записано неравенство дробная часть x меньше либо равна минус единице, то ответ здесь x принадлежит пустому множеству. Ну и в заключение рассмотрим два вида неравенств. В первом случае мы имеем дело с квадратным неравенством, содержащим целую часть числа. Первое, что мы можем сделать, это произвести замену. После замены мы можем решить полученное неравенство. Решением данного неравенства является интервал от минус единицы не включительно до 6 не включительно. По сути дела это означает, что y должен быть строго больше минус единицы и строго меньше 6. То есть мы можем представить это в виде системы y строго больше минус 1 и y строго меньше 6. Произведем обратную замену. Целая часть числа должна быть строго меньше 6 и целая часть числа должна быть строго больше минус 1. В первом случае x может быть любым целым числом от минус бесконечности до 6 не включительно. Во втором случае мы получим интервал от 0 включительно до плюс бесконечности. Таким образом, найдя пересечение двух данных неравенств, мы находим ответ. X принадлежит интервалу от 0 включительно до 6 не включительно. В данном случае мы имеем дробно-рациональное неравенство, которое содержит дробную часть числа. Как и в предыдущем случае, мы можем произвести замену. Заменим дробную часть числа x на y. Перенесем единицу в левую часть, приведем к общему знаменателю. Полученное неравенство мы можем решать на числовой оси методом интервалов. В результате получим интервал от минус 4 до 1/3 и оба числа не включительны. В данном случае мы произведем обратную замену и представим данный интервал в виде системы, где дробная часть числа меньше 1/3 и дробная часть числа больше минус 4. В первом случае неравенство имеет решение от числа n до n плюс 1/3. А вот второе неравенство имеет бесконечное множество решений. Поэтому их пересечением будет интервал, полученный в первом неравенстве.